Не только престиж и полный комплект медалей, но и внушительный чемпионский призовой фонд в 1 миллион рублей для победителей. Чуть меньше получат серебряные и бронзовые призеры. Плюс спортсменов ожидают специальные призы за самые сложные и дорогие элементы. Так что сегодня риск – дело не только благородное, но и прибыльное. Ну и по хорошей традиции мы приглашаем на лед почетный дуэт ведущих, профессионалов фигурного катания, да и просто красивых людей. Наши специальные корреспонденты Евгения Медведева и Максим Траньков. Привет, привет, трибуны! Привет, зрители! Привет все, кто смотрит нас у экрана. Абсолютная правда. Здесь красивые Траньков и Медведева. Привет, друзья! Мы снова на своих позициях у бортика и следим за всем, чтобы вы ничего не пропустили. Да начнется мощный второй турнирный день. Традиционно желаем удачи всем фигуристам и легких ног, и уверенности. Но за несколько минут до начала давайте пройдемся по важным правилам, которые, возможно, еще больше раскроют вам наш любимый вид спорта. Алексей и Анна сейчас обо всем вам расскажут. Парное катание – это особый мир в фигурном катании. Здесь важны не только прыжковые элементы, но и доверие, синхронность и абсолютная филигранная точность. И когда речь заходит о прыжковых элементах в парах, напряжение удваивается, потому что ошибка одного здесь всегда становится ошибкой для двоих. Чемпионат России по прыжкам в парном катании проходит в 2 раунда. Это полуфинал и, конечно, наш любимый финал. Формат жесткий, никаких программ, только конкретные элементы и борьба за каждый балл. Итак, в каждом раунде пары выполняют заданный набор прыжков. При этом почти на все элементы дается только одна попытка. Исключение – это элементы в 4 оборота. Там разрешены 2 попытки. Баллы начисляются по системе ISU и накапливаются от раунда к раунду. Но турнир все равно идет на вылет. После полуфинала слабейшие пары покидают соревнования. Итак, начинаем с полуфинала. Здесь каждая спортивная пара должна исполнить 3 элемента. Первый – подкрут. Это визитная карточка парного катания и один из самых зрелищных элементов. Второй элемент – каскад из не более чем 2 прыжков. Здесь важно, чтобы партнеры были максимально синхронны. Третий элемент – любой выброс, один из самых рискованных элементов в парном катании. Высота, качество приземления и, конечно, полное доверие между партнерами. На исполнение всех элементов 1 минута 30 секунд. Плюс дополнительные 30 секунд, если паре нужна еще одна попытка для исполнения элемента в 4 оборота. А вот по итогам полуфинала в финал выходят 3 пары с наибольшей суммой баллов. И вот мы выходим в финал. На льду остаются всего 3 спортивные пары. Каждая из них уже прошла серьезный отбор, но финал – это совсем другой уровень давления. В финале пары должны исполнить 4 элемента. Подкрут, как проверка на высоту и частоту. Каскад из 2 прыжков на синхронность и 2 разных выброса. Это уже проверка на максимум риска и уверенности. На все дается ровно 1 минута и 45 секунд. И снова есть дополнительные 30 секунд, если потребуется еще одна попытка для четверного элемента. Итак, баллы, набранные в полуфинале, никуда не исчезают. Поэтому в финале мы можем увидеть разные стратегии. Кто-то идет ва-банк, а кто-то делает ставку на чистоту. Побеждает именно та пара, которая по сумме всех раундов наберет наибольшее количество баллов. В парном катании это особенно чувствуется. Здесь побеждает не просто техника, а идеальное взаимодействие 2 спортсменов. Финал парного турнира – это всегда про риск, секунды и доверие, от которого зависит абсолютно все. Именно за это мы так любим парное катание. Вы готовы? Мы готовы. Поехали! Самое время начинать. Второй турнирный день начнется сразу с полуфинала спортивных пар. 6 лучших пар вступают в борьбу прямо сейчас. Напомним, что в этом полуфинале участники должны исполнить 1 подкрут, 1 любой каскад или комбинацию и выброс. Поддержите их на трибунах и у экранов. И встречаем первую группу фигуристов.
Уважаемые дамы и господа, встречайте спортсменов, участвующих в первой разминке. Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков. Александра Пайкова, Дмитрий Козловский. На лед еще приглашается Юлия Артемьева, Алексей Брюханов. Разрешена трехминутная разминка. Итак, чемпионат России по прыжкам 2026 года продолжается. На льду спортивные пары, а на комментаторской позиции пара комментаторов Василий Соловьев и Максим Траньков. Привет. Привет, Василий. Здравствуйте, дорогие любители парного катания и фигурного катания в целом. Впервые буду комментировать чемпионат России по прыжкам, и в этой роли мне даже немножко волнительно. Это невероятное событие, потому что все происходит невероятно быстро, очень наглядно, очень технично, очень опасно в том числе, потому что это все-таки элементы ультра-си, которые мы увидим и в парах в том числе. Ну и, конечно же, все это подкреплено мощнейшей интригой, кто будет лучше, какая школа, какие пары. Вот на ваших экранах школа пермская, которая здесь, безусловно, превалирует в парном катании. Такое количество спортсменов из Перми здесь, на этом турнире. Это Чекмарева, Янченков и Осокина, Грицаенко, кстати, победитель этого турнира 24 года, и Артемьев, Брюханов. Ну и, конечно же, они соревнуются со школой Москвиной, со школой Тихонова, можно сказать. Тихонов представляет наши надежды. Это стадион, на котором, собственно, проходят эти соревнования. Наши надежды — это Навка-арена. Ну и Станислав Морозов здесь представляет школу Этери Тутберидзе. Как скажешь, Максим, что самое главное в этих соревнованиях среди пар? Ну, самое главное, как показали уже предыдущие чемпионаты России, это вовсе не статусность. Потому что побеждали и Осокин и Грицаенко, например, из Перми. Опять же, возвращаясь к пермской школе парного катания, они нарушают вот эту устоявшуюся традицию, что главное не количество, а главное качество. Потому что у них все пары очень качественно готовы. И уже есть чемпионы России, повторюсь, в этой тренерской группе по прыжкам. Поэтому очень интересно будет наблюдать. Здесь больше такая борьба нервов, борьба не самых интенсивных соревнований, потому что нужно где-то за бортиком подождать, потом выйти и сразу практически выполнить элемент. И наши вот такие лидеры парного катания последних лет — это и Байкова-Козловский, которых мы совсем скоро увидим, и Мишиных Галямов, которых мы увидим в следующей разминке. Они как раз на чемпионатах России не так-то здорово и выступали в последнее время, потому что для них привычнее выходить и кататься под музыку, а не делать отдельные элементы. Поэтому интрига в парном катании всегда есть. Каждый прыжковый чемпионат. В прошлом году очень тяжело далась победа Мишиной Галямову. Там зал прямо негодовал по поводу оценок Насти Мухартовой и Димы Евгеньева, которые, по мнению зрителей, должны были обходить наших признанных чемпионов. Поэтому очень интересно будет понаблюдать и за зрительскими эмоциями в том числе. Зал сегодня заряженный. Во-первых, он переполнен зрителями. Нет негде яблоку упасть. И еще у всех зрителей есть такие специальные карточки, которыми они могут голосовать и создавать дополнительное настроение, поддерживать своих кумиров. И у нас
Чекмарева и Янченков уже на льду и выполняют первые элементы. Это каскад из тройного Салькова и двойного акселя. В полуфинале пары выполняют один подкрут, один каскад или комбинацию и один выброс. Причем каскад или комбинации должны быть не более 2 прыжков в полуфинале. Ну, это тройная подкрутка. Один из коронных элементов этой пары, очень высокий этот у них элемент, но он только 3-го уровня в связи с отсутствием шпагата у Екатерины и в связи с тем, что руки не были подняты над головой во время вращения. Именно эти 2 черты сложности упущены у ребят, и вместо уровня 4 максимального для этого элемента только уровень 3. Ну и парам дается чуть больше времени, чем, например, одиночникам на том же этапе минута 30 в полуфинале, потому что парам все-таки нужно чуть больше времени для того, чтобы собраться для исполнения своего элемента. И вот он выброс. И выброс Ридбергер очень высокий и с небольшим таким проблемным приземлением, да, но тем не менее удержала Катя этот элемент. И девочкам не очень удобно делать выбросы здесь, на этой арене, потому что здесь есть специфика своя, нету привычных бортиков. И если ты падаешь с выброса, это всегда очень такой катучесть появляется у тебя по льду, и ты можешь вылететь прямо в ноги к зрителям. Страшновато, да. Ну, А сейчас спортсмены поменяли траекторию захода на выброс из-за этого или делали Ну, я думаю, что во время тренировок корректировки абсолютно точно были внесены, как и к подкрутке, да? Да, и к подкрутке тоже, потому что я видел, что они с такой большой скоростью это выполняли, чтобы уместить эти элементы. Ведь Екатерина и Матвей, они очень катучие ребята, говоря так нашим жаргонным языком. Они очень классно катят, у них широкое катание, мощное, скоростное. В этом сезоне прямо смели они всех на своем пути на чемпионате России, ворвались в тройку, вернули себе эту бронзовую медаль после годичного перерыва из-за травмы у партнерши. И в этом сезоне очень классно выглядят. Повзрослели ребята. Вот мы видим, шпагат недостаточный, да, большой, зато какая четкая ловля, партнерша партнера не касается. И хороший выезд. Можно чуть подольше подержать, чтобы оценку получить повыше. Выезд. И вот мы видим выброс Ридбергер и такое небольшое приземление, скажем так, сложное. Со скрежетанием немножечко. Бил конек так по льду, но тем не менее удержала она этот выброс. Молодец, Екатерина. Чекмарева, Матвей Янченков за исполненные элементы набирают Екатерина Чекмарева и Матвей Янченков в 2024 году были бронзовыми призерами этого турнира. Вот сейчас у них почти 22 балла. И на льду уже одни из фаворитов не только этого турнира, но и всего сезона. И это трехкратные чемпионы России, которые до Нового года отпраздновали свою очередную победу. Александра Байкова, Дмитрий Козловский. Ну вот очень приятно видеть то, что они выполняют чистый каскад, да, который на многих турнирах, на которых они выступали в этом сезоне, был таким небольшим камнем преткновения. Ну, немножко другой у них там был набор, но тем не менее. Но сейчас, если сравнивать с их, скажем так, лучшей формой, все-таки не та синхронность, да, не та четкость в выполнении каскада. Да, немножко так аккуратненько Саша прыгала, и каскад из тройного Салькова и двойного акселя. Я думаю, будут еще судьи даже смотреть по поводу докрута, не докрута, а вот подкрутка 4-го уровня очень уверенная. И этот элемент у ребят вообще никаких вопросов не вызвал. Я думаю, у судей тоже не вызовет, с хорошей надбавкой. В соревнованиях пар позволяется только одна попытка для исполнения каждого элемента, если только этот элемент не четверной. Вот это шикарно. Шикарно, по-другому не скажешь. И посмотрите, какой долгий выезд. Вот это уже мастера. Это мастера, которые умеют подороже продать свой элемент, подчеркнуть, как он выполнен, довести его до логической точки.
допеть этот элемент, как мы тренеры говорим. Да, это ты очень круто сейчас описал именно этот выброс, потому что именно такие чувства и возникают от исполнения этого элемента. Эталонно. Ну и, конечно же, чувствуется невероятнейший запас, который позволяет им делать и четверной выброс. Но на четверной выброс они решатся, видимо, только в финале, да и то, если потребуется. Не знаешь ли ты, как они... Я не знаю стратегию ребят. Я с ними поговорил перед началом турнира. Настроены ребята очень по-боевому. Вот интересно. Вот Аксель все-таки вот поставили вот эту пушку злополучную Саши. И мне тоже показалось, конечно, что немножко не дотолкнулась она здесь. А вот подкрут шикарно. У ребят еще одна большая ответственность на этом турнире. Не только из-за четверного выброса, а еще потому, что им нужно... Это последний титул, которого у них нет в российской действительности. Ни разу они еще не выиграли чемпионат России по прыжкам. Это первое. А второе, у Станислава Морозова, у их тренера, сегодня день рождения. И с чем мы его, конечно, и поздравляем. А самое главное, что ребята должны ему вот этот подарок, я думаю, преподнести. Потому что такого титула у него тоже нет. Но тогда потому что ждать, когда побеждали Волосожар и Траньков, его предыдущие ученики, таких классных турниров еще не было. Да, эти турниры проводятся только в 4-й раз. И, конечно же, это такое нововведение, которое, можно сказать, новая веха в отечественном фигурном катании, в развлекательном бизнесе, в шоу и в спорте высоких достижений. Они набирают 22 с лишним балла. И на данный момент они первые. Так, спокойно, уверенно. А на льду Юлия Артемьева, Алексей Брюханов. Выступали они 2 года назад на этом турнире, были 5-ми. Ой-ой-ой, неожиданно. Да. И уже каскада сегодня у ребят не будет. Падения, к сожалению, у Леши Сальхова. А так даже вот как несинхронные пошли, что пошло не так? Как будто с самого начала. Ребята тоже волнуются, потому что прошлый сезон тоже был пропущен по состоянию здоровья. Юля не могла выступать и, к сожалению, чуть тяжелее им возвращаться было в этом сезоне, хотя на чемпионате России тоже классно выглядела эта пара. А вот на чемпионате России по прыжкам уже как будто бы чуть похуже. Пока. Но еще не все потеряно. Нужно шикарно сделать выброс. А что Юля это умеет делать. Подкрут неплохой, но, как и часто бывает в пермской школе, только 3-й уровень. Нужно... А у них же есть даже четверной в их Да, делали ребята подкрут. четверной, но, к сожалению, выброс влит хорошо. Но, к сожалению, четверная подкрутка, большой риск, много работы, энергозатратно, стоит очень мало. Согласен, но почему тогда не с таким сумасшедшим запасом делается тройной подкрут? Я бы не сказал, хороший подкрут. 4-го уровня себе. сейчас Нет, он получился. будет 3-м точно, потому что точно так же нету ни шпагата, ни рук над головой во время вращения, поэтому это те 2 черты, которых пока не хватает ребятам для того, чтобы получить 4-й уровень. Ну давайте глянем на повтор. Да. Увы и ах. Странная такая была несинхронность, как будто вот у вчерашних дуэтов, да, когда одиночники собрались вместе. Ну, тот и дуэт, глядят, который победил, и меня летят. поразил Да, своей да, параллельностью. ну, Я как про будто всех, бы конечно. видел пару очень высокого уровня, которая выступает в парном катании. Да, То, как прыгали правда. Алиса и Андрей, близко, главное, и так в унисон. Но я больше вот, чем, интересно, спровоцирован вот этот разнобой, который у ребят сегодня, вроде же они скатаны. Есть разница в технике, может быть, и где-то кто-то может поторопиться, кто-то может, наоборот, дугу перетянуть, и где-то неудобно войти в прыжок. Ну, что-то пошло не как на тренировке, Ну и да. уже получаются какие-то Обидно. сбои. Обидно. И Юлия Артемьева, Алексей Брюханов. Всего лишь 15 баллов. Это, конечно же, сильно меньше, чем у их конкурентов.
в этой группе. И на льду сейчас окажется следующая группа участников. А турнирное положение таково, что впереди Байкова и Козловский. Представляем пары, которые выходят на разминку. Анастасия Мишина, Александр Галямов. Анастасия Мухартова, Дмитрий Евгеньев. Елизавета Осокина, Артем Грицаенко. Разрешена трехминутная разминка. В этой группе две чемпионские пары. У нас в 24 году Елизавета Осокина и Артем Грицаенко выиграли турнир по прыжкам. И в 25 году они были вторыми. А в 2025 году первыми были Анастасия Мишина и Александр Галямов. И эта чрезвычайно титулованная пара будет открывать соревнования во второй группе участников. А есть ли у Анастасии Мишиной и Александра Галямова четверные какие-то элементы, которыми они, может быть, на таком турнире могли бы блеснуть? Или нет смысла для таких метров рисковать четверными? Ну, обещали ребята показать четверной выброс на этом турнире. Обещали, посмотрим, да. Посмотрим, насколько это у них получится. Я видел на тренировке неплохие попытки этого элемента. Подсмотрел, скажем так, за тренировкой ребят. То есть выброс, видно, что работают, видно, что хотят делать. Посмотрим, получится ли сегодня. И будут ли они его делать вообще, в принципе, потому что может и не понадобится. Мария Петрова и Алексей Тихонов на ваших экранах и на огромном экране, который установлен здесь, на этом стадионе. Им отдельные также аплодисменты от публики, а все спортсмены из школы нашей надежды в такой единой цветовой гамме выступают. Их легко отличить на этом турнире. Последнюю будут выступать Елизавета Осокина и Артем Грицаенко. Чем взяли 2 года назад Елизавета и Артем на этом турнире? Чистотой или многооборотистыми элементами? Ну, здесь такая сетка турнира, которая меняется, каждый год меняется. И я, честно говоря, там уже не помню всех перипетий того парного турнира. Но абсолютно точно ошибались лидеры. То есть ошибались лидеры, и ребята свою работу делали более или менее хорошо, потому что бывшая одиночница сильная, катается с очень хорошим парником, поэтому теперь она уже парница, она уже даже не любит, когда я вспоминаю, что она одиночница, но тем не менее у нее очень хороший бэкграунд в одиночном катании. И ой-ой-ой, сказал я это, и на наших глазах очень такое неудачное падение было у Лизы. Ну вот, если говорить про турнир одиночников, то как и у мужчин, так и у женщин все-таки элементы ультра-си, видимо, это залог победы на турнире. А в парном катании есть ощущение, что все-таки чистота в приоритете. Ну, я думаю, что и в одиночном катании то же самое. Например, вчера, когда Евгений Семененко допустил ошибку на последнем каскаде, сделал только двойной сальхов. А могли ребята, Андрей с Алисой, могли спокойно пойти прыгнуть, например, тоже тройной и там напрыгать через Олер Сальховый. Но они не отступили от задуманного, пошли Для на риск. исполнения элементов на лед Получилось, что выиграли в одну приглашается калитку. Анастасия Мишина, И на льду Александр Анастасия Мишина, Галямов. Александр Галямов. Их набор элементов на все про все 1,5 минуты. Очень сосредоточенно ребята заходят на первый элемент. Молодцы, молодцы. Ну, на опыте, на опыте. Да. Повело немножко Настю после Сальхова, но справилась она и действительно на опыте, на мастерстве. Очень хорошо прыгнула двойной аксель. Практически Тройная без паузы подкрутка. пошли на подкрут.
теперь немножечко отдохнут для того, чтобы собраться для выброса. Есть такая Да, возможность. Еще не 50 хочу секунд. выглядеть ангажированным, но, как мне показалось, немножко похуже они подкрутку выполнили, чем Байкова-Козловский. И вот даже Михаил Коляда, который с нами рядом сидит, кивает, что да, действительно, потому что не такой большой, их скорость не такая большая, и высота тоже была не С очень. тобой согласны и судьи, как мы видим по оценкам, которые находятся в левом верхнем углу экрана. Ну, с выбросами у ребят вообще никогда нет проблем, поэтому... Ну, тоже кивнула Ну, немножко. кивнуло, это... Я не думаю, что это будет отражаться как в минус. То есть это Ну, будет не всё в равно минус, плюсовой конечно, элемент. но просто, может быть, не тот плюс, которого хотелось бы сразу. Да, интересно, какие будут оценки, потому что вот эта кушка на акселе у Саши, и сейчас тоже подкрутка чуть-чуть по плюсам пониже будет, и выброс похуже был тоже, чем у Байкова и Козловского. Посмотрим, кто... Это их немножко уравнивает, скажем так. В четвертьфинале... Совсем ой, небольшое в будет расхождение в В баллах. полуфинале все оценки, которые будут получены, они и в финале также будут иметь значение, потому что все оценки суммируются. А в финал у нас пройдет только 3 пары. 3 из 6. Тамара Николаевна. Я очень, да, внимательно, так же, как и Тамара Тоже Николаевна, кивнула. слежу за элементами. Ну и вот выброс флип. Еще и касание рукой. А было оно? Да, оно было, но вот судьи не заметили. Судьи отплюсовали этот элемент, а вообще... Ну, а потому что оно было прямо за ногой партнера, мне кажется. Ну, в касании его да, было спрятали, не но видно, вообще даже ошибка нам. это такая грубоватая, скажем так. За исполненные элементы Но, тем не набирают менее, 22,21 полуфинал — это все-таки балла. первая И на проба данный пера, и момент можно занимает все-таки второе попасть место. в тройку, да, и выйти в финал. Это самое главное на данный момент. Они сейчас вторые, совсем чуть-чуть На лед отстают от лидеров. приглашается Анастасия Мухартова, Кто Дмитрий сможет их Евгеньев. обогнать или нет, мы увидим сейчас. Анастасия Мухартова и Дмитрий Евгеньев начинают свое выступление с подкрута. Это бронзовые призеры прыжкового турнира прошлого сезона. Да, там они прямо из-за золота могли бороться, но судьи так предпочли больше опытных Мишину и Галямова, и ребята только с бронзой остались. Но, тем не менее, очень уверенно выглядели, и даже Транелуц параллельно и прыгали. Подкрутка, да, была, она у них не самая амплитудная, третьего уровня, но, тем не менее, очень четко была исполнена. Что же нас ждет во время исполнения каскада? Сальков шикарно. И двойной аксель. Очень параллельно. Пока это Супер. лучший каскад за сегодня. Как красиво, как синхронно, какой ритм. То есть после прыжка вот они ровно выдержали определенный интервал временной, чтобы сделать второй прыжок. Это Как очень один человек эффектно. выполнили этот Да. элемент. Если не найдут никаких недокрутов техническая бригада, то пока мне этот каскад понравился по параллельности, по расстоянию друг от друга партнеров. Очень здорово сделан был. Ну и выброс Ридбергер Ого-го! тоже без проблем. Вот если разобрать этот выброс в плане пролетности или высоты исполнения, вот у меня было ощущение, что он такой довольно-таки высокий, но не было той пролетности, которая отличает У этих шикарные выбросы. ребят совсем другие плюсы. То есть у них, да, у них нет амплитудных подкруток и выбросов, но они катаются как один человек. У них очень классный конек. Я думаю, что вот эту пару как раз Михаил Коляда бы легко мог комментировать. Ему даже не нужно разбираться в парных элементах, потому что в катании он у нас сам был мастером и разобрать может по-мастерски. И вот их как раз нужно разбирать с точки зрения владения коньком, какие у них классные дорожки, как они, как кошка, вот мягко катаются. То есть у этой пары немножко другой путь, скажем так, в отличие от других. Ну, то есть получается, что на прыжковом турнире именно с их выбросом у них меньше шансов победить, чем у других пар. Ну, не настолько меньше, потому что выброс-то все равно здорово был выполнен. Ну, видишь, просто оценки 0,67. И без касания Я рукой вот льда, думаю, например, как у это суперчемпиона. правда. 0,67 просто не очень высокие оценки. Я пытаюсь понять, почему. Ну, потому что вот
чисто сделанный элемент, он всегда лучше, чем элемент, сделанный пусть небольшой, малюсенькой, но ошибкой. Но в то же время может сделать огромный амплитудный элемент. Например, почему отплюсовали судьи Мишина и Галямову? Потому что выброс огромный, большой, с хорошей скорости, с большим пролетом. И вот этот плюс, один минус убирают, а он все равно в плюсовой остается. А если у тебя мало вот этих положительных качеств этого выброса, то и ты делаешь ошибку, то он сразу же в красную зону уходит. И с 19, почти 20 баллами они оказываются... Там еще и недокрут, мы обратили внимание, есть. И они на 4-м месте не попадают в финал уже прямо сейчас. Окончательный состав финала определится через несколько мгновений после выступления Елизаветы Осокиной и Артема Грицаенко. Первое место 24-го года, второе место 25-го на прыжковом турнире. Ну, это супер, это хороший, очень подкрут. Лучший за сегодня, абсолютно точно, потому что это и шпагат, и ловля, и шаги. Все здесь было сделано. 4-й Почти 2 уровень. балла от плюса от судей. Да. Шикарно. Здорово выполнили этот элемент. Огромную скорость набрали для выполнения каскада. Ай-яй-яй, ошибочка. Да, каскад, к сожалению, ребята потеряли. Да, за прыжковый элемент будет очень невысокая оценка. Ну, теперь Лизе нужно просто сделать шикарнейший выброс, как она это умеет. У них выбросы, особенно флип, это прямо произведение искусства на льду. Вот так вот. Легко, изящно, со значением. Ну как же так с прыжочками-то? Обидно, обидно. Хорошие были шансы у ребят. Поддерживает публика Елизавету и Артема. Ну что, не будет эта тройка, да? То есть тройка у нас останется неприкосновенной. Да, и интересная такая будет борьба, потому что и не блестящие Байкова-Козловский выполнили не как они могут свою часть, потому что Аксель был, ну, каскадик такой был на тоненького, и Аксель недокрученный у Саши. А Настя с Сашей допустили небольшую ошибочку на приземлении с выброса. То есть по маленькой ошибочке обе допустили пары наши лучшие. Тут пока все ровно, да и отрыв там совсем никакой роли не играет. Я имею в виду первого от второго места. И вот мы видим, да, троечка двукратная после приземления с тулупа. Повело так немножко плечи, отпустила Лиза и не смогла удержать дугу назад. И после этого и Аксель тоже не получился, только один оборот, даже не один, мы называем это перекидной. То есть это просто как будто перешла с хода вперед на ход назад. Это даже прыжком не назвать, поэтому... Увы и ах. Елизавета Осокина, Артем Грицаенко за исполненные элементы набирают 16,58 балла. Это почти По итогам 17 полуфинала баллов. пара занимает Ну пятое и место. они на 5-м месте, а впереди Байкова-Козловский московская пара, затем Мишина-Галямов, это питерская пара, и 3-е место у Чекмаревой-Янченкова. Есть! Мы разобрались с полуфиналом. Это была настоящая битва характеров. К сожалению, турнирная сетка неумолима. 3 пары, увы, сходят с дистанции. Это было достойное выступление, но сегодня ваш путь на чемпионате заканчивается. А тех, кто прошел финал, мы поздравляем и просим не расслабляться. Главное испытание еще впереди. Именно эти 3 пары разыграют 3 медали. А вот как распределяются места на данный момент. И мы узнаем это прямо сейчас. А пока зафиксируем результат. Внимание на экран. Итоговая таблица полуфинала пар. Финал проходит под ваши аплодисменты. Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков, Анастасия Мишина и Александр Галямов, Александра Байкова и Дмитрий Козловский.
Буквально через несколько минут они выйдут выполнять свои прыжки уже в финале. И вот они, элементы, исполненные участниками полуфинала в личном турнире по парному катанию. Да, прямо подиум чемпионата России этого года. Да, Все состав три пары великолепный. именно в таком порядке и были на чемпионате России классическом, а вот теперь и на прыжковом, пока так. Но очень маленькие отрывы у лидеров от второго и третьего места, поэтому все еще вся борьба впереди. И вот на наших экранах наши самые-самые титулованные на этом чемпионате парники. Это Анастасия Мишина, Александр Галямов. Они бронзовые призеры чемпионата Олимпийских игр, чемпионы мира, чемпионы Европы, многократные чемпионы России, уже настоящие легенды парного катания нашей страны. С таким сложным сезоном, но еще в борьбе за чемпионство здесь, в прыжковом чемпионате. Вот их все три их элемента. Здесь вам и каскад, и подкрут, и выброс, который, наверное, не позволил в лидеры ребятам пока вырваться. Но, тем не менее, все равно судьи очень высоко оценили этот элемент, и я считаю, что правильно сделали. А здесь уже чемпионы России этого года. Люди, спортсмены, которые очень стремятся последний для себя титул в российском фигурном катании наконец получить. Александр Байкова и Дмитрий Козловский тоже не абы кто, а многократные чемпионы России, чемпионы Европы, бронзовые призеры чемпионата мира, участники Олимпийских игр. Тоже ребятам есть чем гордиться и чем гордиться их болельщикам. Выброс был сегодня суперфли. Довольно быстро мы добрались сегодня до финала. По сути, нужно было отлично выполнить 3 или 4 элемента. Да и, собственно, и все. А теперь любой грязно выполненный выезд, любая помарка, и ты спускаешься с первого на третье. Ну или со второго на третье. Ну или у тебя все хорошо, и ты поднимаешься на первое. В общем, смысл вам понятен. В финале каждой пары предстоит выполнить 4 элемента. План на финал должен быть таким. 1 подкрут, 1 каскад или комбинация из не более чем 3 прыжков и 2 разных выброса. Пожелаем всем финалистам удачи. Они уже призеры, лучшие из лучших. Но по регламенту, да и по ощущениям, нам нужно определить победителя. Встречаем финалистов. Они уже готовы выйти на лед. Внимание, уважаемые дамы и господа, финальная разминка. На разминке находятся Екатерина Чекмарева, Матвей Янченко, Анастасия Мишина, Александр Галямов. Александр Байкова, Дмитрий Козловский. Разрешена разминка 2 минуты. Двухминутная разминка для финалистов нашего турнира чемпионата России по прыжкам 2026 года. И мы ждем в этом финале в том числе элементов ультра-си, это значит четверных элементов. На выполнение программы дается 1 минута 45 секунд, но если вы выполняете четверной элемент, будь то подкрут, будь то выброс, будь то прыжок, то вам дается еще 30 секунд на повторную попытку этого элемента, если первая по каким-то причинам не удалась. Да, здесь действительно очень высока степень интриги, потому что
Сейчас, например, Чекмарева-Янченков, которые просто разминают 2 минуты свои элементы, они могут их здорово сделать, а те пары, которые сейчас вынуждены разминать только выброс, не разминая ни прыжки, ни что-то другое, то у них шансов допустить ошибку гораздо больше, и шансов допустить ошибку на выбросе тоже довольно много. А от полуфинала состав элементов отличается тем, что спортсмены выполняют каскад или комбинацию не более чем из 3 прыжков. И они будут выполнять 2 разных выброса. Что сейчас произошло? Четверной выброс, степ-аут, был выполнен Сашей Байковой. Пока настраивает этот элемент. Анастасия Мишина, Александр Галямов пока только тройной сальхов разминают выброс. Это не тот выброс, который они делают на соревнованиях, потому что обычно там ридбергер и флип, 2 самых дорогих выброса тройные, стоят в их произвольной программе. А вот тройной сальхов — это, я так понимаю, подготовка. Нас удивить, это подготовка к четверному выбросу. И разминка окончена. Выступают спортсмены по рангу, то есть те, у кого наименьшая оценка, выступают первыми, те, у кого наивысшая, выступают последними. Приглашаются Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков. Первыми будут исполнять свои элементы Екатерина Чекмарева, Матвей Янченков. Ай-яй-яй. Пришлось остановить исполнение этого каскада, потому что дальше уже смысла делать прыжки не было. Ошибся партнер, что, мне кажется, не похоже на него. Хорошая подкрутка, так же, как и в полуфинале. Дают ритм зрители, переполненный зал, аплодирует спортсменам и поддерживает их. И заходят на выброс. Шикарно. Это было здорово. И остается еще, кстати, 30 секунд. Можно и каскад был зайти, прыгнуть просто, хотя бы даже для зрителей и для себя. Ну да, если только для себя. Ну, ребята. Потому что или заявить четверной прыжок в этом каскаде. Ну, ребят, еще нужен еще один выброс, поэтому это время они тратят на выброс ридбергера. Екатерина, к сожалению, падение. Но все равно, ребят, с финалом свой с бронзовой медалей, судя по всему, как минимум. И с хорошим сезоном в целом. Бронзовые призеры чемпионата России и, может быть, бронзовые призеры. А может быть, их будет и выше могут стать. Посмотрим, что нам накатают еще 2 пары. Ну, интересно, что сложно вот в эти минуту 45 уложить все те элементы, которые заявлены, и присутствует и волнение, и... У меня есть на этот счет такая мысль, что в целом, если готовиться хорошо к этому турниру, то можно просто такую мини-программу поставить. И вот, например, как я бы готовился, если бы с Татьяной выступал, мы бы поставили небольшую такую мини-программу с легкими переходами, чтобы вступать и начинать катать прям по элемент за элементом. 4 элемента откатать — это не так сложно, и это занимает не так много времени. Поэтому как будто бы можно было бы все это соединить в одну связку из 4 элементов, и спокойно оставалось бы, наверное, еще даже время, чтобы с зрителями, например, взаимодействовать. Причем, если чуть-чуть раньше начинать вот разгон на первый элемент, когда тебя еще только-только объявляют, то ты уже такой, ты уже на скорости, тебя объявили. Это же есть программа, ты можешь даже часть своей программы делать. Если у тебя первым элементом подкрут, потом прыжок стоит в сезоне, ты точно так же можешь поехать делать подкрут, прыжок, вот, или там подкрут, прыжок, выброс и добавить выброс, как в программе. Ну хорошо, в соревнованиях дуэтов мы обратили внимание, что вчерашние победители Двоеглазова и Мазалев прям явно хорошо готовились к этому турниру. Да, как и ты в считаешь, интервью сказали, что тренировались. как пары хорошо готовились к этому турниру? Ну,
пока не могу сказать, что я в восторге от увиденного, и что это какая-то накал страстей был. Как будто бы немножко жалко, Екатерина Чекмарева, опять же... Матвей Янченко за исполненные элементы набирают Сейчас послушаем, сколько баллов. 23,63 балла. Общий результат 45,43 балла. И на льду следующие участники. Приглашаются Анастасия Это Мишина, Анастасия Александр Мишина Галямов. и Александр Галямов. И их набор элементов, они уже в разгоне. Начинают с Сальхова. Двойной аксель. И еще один. Очень достойно. Были готовы к старту своего выступления. Быстренько все сделали. Да, это каскад из их произвольной программы, поэтому ребята очень уверенно его сделали. Они тренируют это каждый день. Вот она подкрутка. Лучше, чем в полуфинале. Эта подкрутка гораздо лучше. То есть если там кому-то, может быть, показалось, что я немножко так в пользу других спортсменов говорил, то вот эта подкрутка вполне стоит моего внимания. Это классно было сделано элемент. Так, выброс. Снова флип. И это гораздо лучше, чем в полуфинале. Раскатались ребята. Вот я говорил, что в полуфинале выглядело как будто проба пера. Сейчас выступают в полную силу. Еще впереди было 45 секунд после окончания первого выброса. И заходят на второй. Он будет отличаться. Вопрос какой он? Они кивнули Я головой. думаю, что они сделают, наверное, возможно, может быть, и тройной первый, чтобы... И это Сальхов. Это четверной Сальхов падение. Четверной Сальхов. И они получают еще 30 секунд для выполнения следующего элемента. Потому что их попытка была четверной. Ну, можно было вздохнуть ребятам. Но они сейчас могут сделать уже не четверной, насколько я понимаю. Нет, я думаю, что, судя по заходу... Да, но, может быть, Я решаться думаю, это все-таки на все-таки будет четверной. 4. И Нет, к сожалению, тут и раннее раскрытие. ну что ж, это была рекордная попытка в любом случае. Но они на Поздравляем правильном пути. ребят. На правильном пути. Ребята Да. молодцы, что пошли на риск, потому что, например, Байкова-Козловский, они прошли уже этот путь. Чтобы Прошли. делать его шикарно, они вот так падали не один турнир. И не один чемпионат России по прыжкам. И в итоге нападали столько, что стали его делать более-менее стабильно, что даже вставили в произвольную программу и за счет этого выиграли чемпионат России. Поэтому ребята абсолютно правильный пример взяли. И я их поздравляю с тем, что они все-таки на достигнутом не останавливаются, развиваются и пошли на такой риск, как четверной выброс. Молодцы, я преклоняюсь. Настоящие чемпионы. Красивый каскад. Все очень четко. Тамара Николаевна да, тоже довольна. Да, очень четко, хороший шпагат, ловля. Все как бы в этой подкрутке гораздо легче и лучше было, чем в полуфинале. Ну, выброс, первый флип, тут говорить нечего. На одну ногу, хорошая высота, хорошее приземление, красивый выезд. Вот здесь руки хореографию делают, они льда касаются, поэтому это классика, можно прямо Но в это был учебник. докрученный. Этот докрученный, чуть как будто четверной. перекрученный был. Да, немножко так. Но Но как дело в будто том, что нога подвернулась. как-то. мне кажется, что как будто пока Настя идет на две ноги. То есть мы видим, что она прямо идет акцентированно на две ноги, приземляется, страхуется пока. То есть нужно напрыгать на две, потом вставать на одну. Это их, видимо, путь. И это отчетливо видно, что пока так и пока не очень успешно. Но я видел, как приземляла на две ноги этот выброс на тренировках Анастасия. Поэтому я думаю, что следующий сезон в парном катании у нас внутри страны опять будет очень и очень интересным и захватывающим, еще и с ультрасилой. Тамара Николаевна Dream Team прямо. скреативила, да. Поместила себя в центр сердечка своих учеников. Легендарная Тамара Николаевна Москвина. Невероятная, Сколько чемпионов было невероятная. воспитано этим Галямов тренером. за Не исполненные счесть. элементы набирают 29,85 И получают они почти 30 баллов. балла. Общий результат. Один
из выбросов 52,6 балла. На данный момент занимает первое место. получает чуть выше оценки. И 52 балла – это наш ориентир. приглашаются Ориентир Александр для Байков, следующих Дмитрий участников. Козловский. Это Александр Байков и Дмитрий Козловский. Они завершают эти соревнования. Лидеры. Теперь каскад из 3 прыжков. Ну, встань, Саш. Молодец. Ну, отлично. Здесь, наверное, идентично. Нервы, здесь только нервы. Этот каскад с К соперниками. сожалению, у меня нет вот этого рентгеновского зрения, Нет повторов, рентгеновского, как хорошо. у нашей техбригады. Ну вот оценки на наших Они, экранах. те самые люди, судьи из техбригады, они смогут посмотреть докруты, недокруты. А я этого посмотреть не могу, поэтому для меня каскад выполнен хорошо. И четко. Сразу идут на выброс. И... Падение. Первая попытка четверного Сальхова выброса. И они получают плюс 30 секунд дальше к своему времени. Для того, чтобы выполнить либо еще один четверной выброс, либо какой-то другой. Да, я думаю, что потом последует связка из подкрута и выброса флипа. Потому что времени не так много уже останется. Ну, делай. Да что ж такое-то? Ну, все же вроде уже было. Итак, 2 попытки четверного были только что на ваших экранах. Еще 40 секунд остается выступать спортсменам. Им нужно сделать 2 разных выброса. Каскад они уже сделали. И подкрутку. Очень хороший подкрут. Идеально. И сразу же, не откладывая в долгий ящик, что ли, Да, идут. делают и выброс флип. Посмотрим, как он будет сделан. Великолепно. Тоже очень хорошо. Но очень интересно, это уже только судьи рассудят, потому что как будто бы Предварительные все оценки на ваших экранах. решат только плюсовая оценка за элементы, потому что абсолютно идентичных 2 выступления. Да. 2 хороших выброса флипа, 2 хороших каскада. И сейчас решится, кто же из спортсменов новый чемпион России по прыжкам или старый чемпион России по прыжкам, потому что Мишин и Галямов могут сейчас победить во 2-й раз подряд. Ближе, наверное, все-таки Александра была к выполнению четверного выброса, чем Настя, но, тем не менее, это не оценивается. Оценивается приземление без падения. А тут обе партнерши, к сожалению, не смогли этот элемент, сложнейший элемент, выполнить. Ну, Ну и каскад очень каскад, кстати, чистенько тоже был. посмотрим сейчас. Вот нужно посмотреть, потому что иногда судьи в сезоне Саши ставили эту злополучную кушку, этот мини-недокрутик на одном из акселей, как это было и в полуфинале. Итак, смотрим. Ну, по-моему, нормально все было сделано. Михаил Коляда тоже кивает. А вот здесь вот здесь вот уже судьи могут что-нибудь напридумывать. Интересно, интересно. Вот уже. Жаль, что мы не увидели еще один четверной выброс. Ой, не еще один, а все-таки четверной Чистый. выброс сегодня чистый, да. И я так в предвкушении был этого элемента. Но вот чем отличаются эти попытки от тех? Ну, кроме того, что Мишина делала приземление почти на 2 ноги. Он более докручен, он более высокий, более, не знаю, пролетный. Какая-то еще разница есть в этих четверных именно выбросах между у Байкова, Козловского и Мишины Галямова? Ну, более амплитудный, конечно, Байков-Козловский, там этот выброс, я такого никогда ни у кого нигде не видел. Это полкатка, он сильно отличается, но, тем не менее, это, когда это падение, это не оценивается никак. Ну и невероятное напряжение на стадионе. Все замерли, и сами спортсмены, и их соперники, и весь стадион переполненный. Навка-арена затихли, чтобы понять, кто же будет
победителями чемпионата Там еще же и России по преимущество было прыжкам. небольшое, но преимущество же все-таки было Небольшое, после да. первого раунда. Поэтому тут очень сложно сейчас. Я не знаю, кто из них лучше. Реально обе пары супер крутые. И я даже сижу и волнуюсь. Да что еще-то делать? Это же все наши Станиславу дорогие, Александровичу любимые на день фигуристы. рождения все-таки Да, подарят еще же титул. подарок. Или все-таки в Санкт-Петербург очередной титул Тамаре Николаевне Москвиной уедет. Тамара Николаевна тоже Пока, любит кстати, этот подарки. сезон золотой у ребят, у Байкова и Козловского. Они выигрывают с новым тренером. И такой, скажем так, беспроигрышную серию. Представляешь, Интересно было бы посмотреть. Сейчас будет одинаковый результат, представляешь? Какая Ну, интрига. будет классно. Никакой интриги. Будут два чемпиона. Это тоже история? Чем вам не история российского спорта? Что две достойные пары, они обе Не, они достойны. правда. А главное, действительно очень похожее выступление случилось у обеих пар. Ну, Если прям бы было, один в если один. бы это было, мое решение, я бы обе пары наградил и сделал двух чемпионов России. Обе пары заслуживают, и обе пары тащат наше Поэтому парное ты катание. и не работник не первый федерации. год Ты бы всем бы вперед. раздавал золотые медали бесконечно. Максим, ты слишком добрый для того, чтобы быть судьей. Я просто пары люблю всем сердцем. Ритм нагнетается, публика вовлекается. Все сильнее и сильнее хлопают. И мы очень ждем, чтобы на табло появились оценки, которые определят чемпиона России по прыжкам 2026 года. И это... Кто-то из них. Ой, если сейчас так только день начинается, что ж дальше-то будет? Там же еще и одиночное впереди. И все же это мне еще тоже озвучивать уже на арене для зрителей. А я уже все нервы свои стрепал. Что же с нами делает наше фигурное катание? Раздали зрителям вот эти буклетики, где можно свою оценку выставлять как надбавку судейскую, GOE. Ну, естественно, пользуются только +5. Хотя там есть и +2, и минус вот уже 3, болельщики и минус другой 5. пары. Но нет, только Мишки +5. навсегда, это действительно так. Мишки forever. Да и Байкова-Козловский лучшие, по крайней мере, до этого момента в этом сезоне. Максим, позвонишь мне? Я пойду за кофе. Ой, Но обычно... вообще надо- ребята могли бы да. покататься, выбросы четверные поделать, потренировать. Что они там стоят? Никто же не знал, что будет столько времени. Стоят, волнуются. Есть время выбросы потренировать. Ну, я Зал думаю- порадовать, нас, наконец. А ты знаешь, сейчас было бы красиво поменяться партнерами и продемонстрировать какой-нибудь элемент А вдруг кто-то из ребят очень ревнивый? Байкова-Галямов и Мишина Козловский. Вот это было бы Александр интересный. Байкова, Дмитрий Козловский. За исполненные элементы набирают Хо. 28,15 Недокрутно Общий отсидели. результат. Причем Да. целая галка, Все а не элементы. Q. И они 50,84 получают балла. И по балл итогам чуть больше. И мы поздравляем меньше, чем Анастасию Мишина Галямов. Александра Галямова, становится двукратных чемпионов России по серебряными прыжкам. призерами. И в этом сезоне вновь выигрывают Мишина и Галямов. Вот так вот. Вот такова цена вот этого недокрутика на прыжке. Ох, а Мишина и Галямов-то решили все-таки зал порадовать. Уж если мы чемпионы, то выброс-то мы Сейчас все-таки разомнутся. сделаем. Но тут и Байкова-Козловский разделись. О! Сняли свои разминочные. Итак, кофты. друзья, у нас продолжается шоу, потому что сейчас две лидирующие пары. Это Александр Байкова и Дмитрий Козловский, а также Анастасия Мишина и Александр Галямов сделают еще попытку в исполнении четверного выброса. Есть! Пусть с касанием двух ног. Здорово, вот это я и видел на тренировке. То, что и нужно. Да. Молодцы. Ну, надо было закрыть этот гештальт на этом турнире. Да и, может быть,
в этом сезоне, в этом году. Молодцы, молодцы. Анастасия, Александр. Ну, а уже чуть расстроенные все-таки поражением, ведь полуфинал ребята выиграли. Саша и Дима тоже хотят сделать свой коронный элемент, так как это было на чемпионате России основном. Выпал на одну ногу. Но почему так было не сделать Несколько минут назад? И не Браво. увести себе с этого чемпионата золотую медаль. Но все-таки какие у нас две пары, а, классные, которые борются до Прекрасно. последнего и даже На таком уровне. выходят и повторяют Блестяще. такие сложные элементы. Мы любим обе эти пары, восхищаемся ими. Практически боготворим. Замечательные спортсмены, которые на протяжении таких долгих лет демонстрируют нам великолепную дуэль, великолепное соперничество. Это прекраснейшие чемпионы всех уровней. Александра Байкова, Дмитрий Козловский и Анастасия Мишина и Александр Галямов. Блестящее завершение парного турнира. О, теперь можно выдыхать, господи. Это и вправду было очень мощно. Цифры на экране фиксируют чемпионов 4-го чемпионата России по прыжкам. Итак, бронза сегодня уходит паре Екатерина Чикмарева и Матвей Янченков. Серебряные медали завоевывают Александра Байкова и Дмитрий Козловский. И абсолютные триумфаторы сегодняшнего дня Анастасия Мишина и Александр Галямов. Спасибо всем парам за этот мастер-класс. Удержать концентрацию, когда ставки так высоки, а права на ошибку нет, это признак настоящего мастерства. Парное катание – это всегда баланс между техникой и доверием. Сегодня победили те, кто нашел этот баланс идеально. Потрясающее начало второго соревновательного дня. Победители срочно на интервью к Жене Медведевой. Ну а наш спортивный праздник так просто не заканчивается. Впереди у нас мужские и женские полуфиналы и, конечно же, долгожданные финалы. Мы начинаем готовить лед для этих этапов. Не пропустите, мы скоро вернемся. Вот они, чемпионы России по прыжкам. Настя, Саша, мы всей страной вас поздравляем. И не просто с победой, не просто с медалью, а с первой попыткой вашей публичной четверного выброса. Вы сегодня несколько раз пробовали четверной сальхов. Сразу же, наверное, к Насте вопрос, насколько нервно было заходить? Присутствовал ли мандраж? Потому что, если честно, у меня до сих пор трясутся руки. Честно говоря, было волнительно и достаточно сложно из-за того, что на тренировках мы делали выброс только первым элементом и никогда, один раз только на тренировке делали четвертым. Поэтому было немножко сложно и отдельно уже получилось лучше. Саша, каково это свою любимую партнершу бросать так высоко в воздух, еще и на 4 оборота? Ну, природой не предусмотрено, чтобы людей вот так вот кто-то бросал в воздух. Вот твои эмоции. Поначалу я хотел, чтобы как лучше. Я бросал Настю очень высоко, но мне тренеры уже говорили, не надо так высоко бросать. Все-таки Настя хрупкая девочка, такая Пятерной не надо. такая дюймовочка, и чтобы с Настей все было хорошо, бросай пониже. И, конечно, были идеи, чтобы сделать в финале там после четверного выброса, может, там как-то понадежнее, чтобы уже тройной. Но мне показалось, что это слишком скучно. Все-таки это прыжковый чемпионат. Здесь нужно больше зрелищности. И мы тоже хотим идти вперед. И я считаю, что это шикарный момент, чтобы показать нам, что мы
постарались восстановить четверной выброс именно уже к этим соревнованиям. Конечно, еще работы предостаточно, но к ближайшим следующим соревнованиям уже будем задумываться, чтобы уже исполнять его в программе. Зрелище сегодня точно было шикарным, и наши зрители это подтвердят аплодисментами. И мы бы, наверное, хотели поговорить еще с Тамарой Николаевной Москвиной, которая так скромно стоит за бортиком. Тамара Николаевна, ваши эмоции, довольны ли вы сегодня ребятами? Ну, потому что четверной выброс — это не хухры-мухры, надо как-то прям выходить, собираться. И они сегодня это сделали, и даже вне конкурса пошли и сделали четверной выброс. Это же какой уровень? Я вообще всегда всем довольна, потому что даже есть какие-то неудачи, это настраивает на то, что нужно сделать, чтобы были удачи. И то, что ребята не побоялись после такого незначительного периода восстановления и все равно практически настояли на том, чтобы делать четверной выброс, меня это восхитило. Мы вас тоже всем залом поздравляем с такими чемпионами и желаем как можно больше успешных попыток на соревнованиях в дальнейшем. Я еще хочу передать привет Артуру Гатчинскому, который нам очень сильно помогал с четверным выбросом. Артур, привет! Артур, привет, спасибо тебе большое за работу. Это было потрясающе, поэтому я надеюсь, что мы смогли тебя тоже порадовать. Мы вернемся и все доработаем. А как Артур Гатчинский вам помогал в выбросе? Он же одиночник. А вот талантливые люди талантливы во всем. И это правда, и таких у нас много. Не переключайтесь, мы продолжаем наше состязание.
Чемпионат России по прыжкам продолжается. С вами Алексей Ягудин, Анна Щербакова, на льду Евгения Медведева и где-то в комментаторской Максим Троньков. Мы движемся в сторону развязки турнира. Алексей, что тебе подсказывает интуиция? Что будет, по крайней мере, драматично. А что еще нужно для хорошего турнира? Мы переходим к самой атлетичной части нашего чемпионата – мужской полуфинал. Вчера у нас состоялись 1/4 финала. Давай напомним зрителям, кто лидирует после первого дня соревнований. Матвей Ветлугин, Григорий Федоров – все это спортсмены, которые блестящим образом выступили в первый день этих соревнований, показали баллы, достойные для выхода в следующую часть соревнований, в полуфинал. 6 человек вырвались, прыжки один за другим выполнялись на самый высокий уровень как по оценкам, так и по эмоциям. Конечно же, из Питера приехал Глеб Лутфулин. 45 с лишним баллов он набрал для того, чтобы занять 4-е место. Выступал он в образе крестного отца. Великолепный настрой также продемонстрировал Николай Угожаев, действующий победитель этого турнира. Почти 47 баллов он набрал и занял 3-е место для того, чтобы попасть в финал, в полуфинал, в число 6 лучших спортсменов этого турнира. Прекрасный луц, великолепный стиль, мощь выполнения прыжков. И какие пролетные прыжки были у Никиты Сарновского. 2-е место он занял по итогам первого дня, набрав более 48 баллов. Были, конечно же, ошибки в выступлениях у спортсменов, но по сумме баллов, по собранности, по удачным попыткам и плюсам, поставленным от судей, спортсмены смогли пробиться в финал. Сдержан был Никита в своем выступлении. Как будто бы так и должно было быть. Ну а на первом месте Владислав Дикиджи. Первым выступал он в четвертьфинале. И его результат 49,80 продержался на протяжении всего дня. Никто так и не смог добраться до его технического великолепия. И Влад остался первым до конца дня. Парни настроены решительно. Плотность результатов ожидается запредельной. Вот такой прогноз. Ошибаться нельзя. Соперники не простят. Ну и стимул неплохой. Напомню, что кроме медалей, победителей и призеров ждут солидные денежные призы. И те, кто выполнит самые дорогие сложные элементы, тоже. Поэтому никаких скидок на усталость или нервы. Либо ты делаешь ультра-си, либо ты наблюдаешь за финалом с трибун. Жестко, но справедливо. Давай пройдем по правилам. Итак, сегодня у нас особенный формат. Чемпионат России по прыжкам. Это не про программы, не про образ, а про риск, зрелищность и, конечно же, стратегию. Именно поэтому этот турнир так интересен. Здесь невозможно спрятаться за хореографию или музыку. Остается только техника, нервы и точный расчет. Чемпионат России по прыжкам проходит в формате на вылет. Состоит из 3 раундов. Четвертьфинал, полуфинал и, конечно же, долгожданный финал.
В каждом раунде фигуристы выходят на лед с конкретным заданием. Нужно исполнить определенный набор прыжков. Важно! На каждый элемент у спортсмена есть максимум 2 попытки, и в зачет, конечно, идет лучший из них. Ошибся, есть шанс тут же все исправить. Это добавляет драмы. Иногда первая попытка пробная, а вторая уже идет на максимум риска. Ой, чемпионат России по прыжкам – это, конечно же, про риск. Прыжки оцениваются по привычной системе ISU, а вот баллы не сгорают, они накапливаются от раунда к раунду. Расслабляться все равно нельзя. После каждого раунда турнир продолжают только те, кто набрал больше всего баллов, а вот, к сожалению, остальные выбывают. И это добавляет интригу. Иногда спортсмен идет ва-банк сразу, иногда оставляет риск на вторую попытку. И мы это часто видим прямо по их реакции. В полуфинале задание усложняется. Сольный прыжок, каскад из 2 прыжков и каскад из 3 прыжков. Вот такой крайне редко можно увидеть во время соревнований. Вот здесь начинается настоящая тактика. Нужно решить, где рисковать, а где брать качеством и надбавками за чистоту исполнения. Да, времени чуть больше. 1,5 минуты. Но и цена ошибки, конечно же, гораздо выше. Ноги устают, концентрация падает, и именно здесь часто случаются неожиданные развороты. Это полуфинал, и частота исполнения становится особенно важной. Да, в финал выходят только 3 спортсмена, и, конечно же, учитываются баллы сразу за 2 раунда. Это четвертьфинал и полуфинал. Иногда в финал попадают не самые рисковые, а самые стабильные, и это тоже часть интриги. И иногда мы видим, как фавориты не доходят до финала именно из-за одной ошибки в полуфинале. Итак, финал. Кульминация турнира. Максимум сложности и максимум напряжения. На льду остаются всего 3 спортсмена. Конечно, те, кто прошел самый жесткий отбор. Каждый из них уже показал максимум, но это финал, это совсем другая история. Здесь разыгрывается титул чемпиона страны. Всего 4 элемента. 2 сольных прыжка – это проверка чистоты и стабильности. Каскад из 2 прыжков – это уже проверка концентрации. А вот длинный каскад до 5 прыжков – это уже испытание на предел человеческих возможностей. Да, это серьезная проверка и на технику, и на выносливость. Каскад из 5 прыжков невозможно увидеть на обычных соревнованиях. Невозможно. Итак, финал. На все 2 минуты. Кажется немного, но за эти 2 минуты может решиться судьба всего турнира. Здесь уже решают и техника, и хладнокровие. Каждая попытка может решить судьбу золота. И особенно важно помнить, баллы накапливались с самого первого раунда. Иногда спортсмен выходит с небольшим запасом, иногда догоняет, и ему приходится рисковать. А вот побеждает тот спортсмен, который по сумме всех раундов наберет больше всего баллов. Поэтому финал чемпионата России по прыжкам – это всегда борьба до последнего прыжка и до последней попытки. И именно поэтому этот турнир так интересно смотреть. Все решают прыжки. Честно, может быть жестко, но зато как зрелищно. Ой, зрелищно. Чистые прыжки, риск или холодный расчет. Мы готовы, вы готовы. Тогда что? Поехали! Итак, меньше чем за 1,5 минуты полуфиналистам нужно выполнить 1 сольный прыжок, 1 каскад или 1 комбинацию из не более 2 прыжков, 1 каскад или 1 комбинацию из не более 3 прыжков. Все 6 спортсменов уже готовы выйти на лед. Давайте их встречать. Объявляется разминка участников. На разминку приглашаются Матвей Ветлугин, Григорий Федоров, Глеб Лутфулин, Николай Угожаев, Никита Сарновский,
Владислав Дикиджи. Разрешена трехминутная разминка. Чемпионат России по прыжкам 2026 года. И это мужской полуфинал, в котором выступают Матвей Ветлугин, Григорий Федоров, Глеб Лутфулин, Николай Угожаев, Никита Сарновский и Владислав Дикиджи. Все эти спортсмены сейчас на льду. А на комментаторской позиции Василий Соловьев и Михаил Коляда. И мы ждем взрыва техники, эмоций. Все то, что должно быть в мужском турнире прямо сейчас. Всем привет! Мы действительно ждем взрыв эмоций, четверные в невероятном количестве. И сегодня на утренней тренировке я посмотрел, ребята все в хорошей форме. То есть они очень грамотно проводили свои 30-минутные тренировки. Да, понятно, что очень многие ребята устали после вчерашнего дня, но я очень надеюсь, держу кулаки, болею за каждого, что все получится. А как тренировки проводят спортсмены перед прыжковым турниром? Что они из себя представляют? Ведь там же нет классических... во-первых, сколько они? 30 минут длятся, 30 да? минут, да. Во-вторых, там же нет прокатов. То есть они один за другим по очереди отрабатывают элементы, или они все-таки отрабатывают вот эту вот еще компоновку, да, минута 30 и так далее? Как это делается? Но сегодня очень многие ребята, они сначала сделали достаточно большую раскатку, там минут 10 покатались, почувствовали, как лед, как они сидят на ногах, проверили какие-то свои ключевые моменты. После этого они начали распрыгиваться. Сначала тройные, потом какие-то сложнейшие тройные, это, например, тройной лутс, тройной аксель. Потом уже переходили к четверным тулупам, сальховым, потом уже старшие четверные пошли, лутс, флип, ридбергер. И таким образом ребята подводили себя к такой хорошей кондиции. Кто-то делал в связках, кому-то надо было сделать паузы. И вот у всех все по-разному. Опять же, повторюсь, как вчера, все сугубо индивидуально. И на самом деле тренировку посмотреть просто тоже невероятное зрелище. Ну, к сожалению, невозможно за всем уследить. Я пытался записать, кто сколько попыток сделал, но глаза разбегаются, Ну, и просто это невозможно. А есть какой-нибудь отклик по поводу того, что за качество льда на Навка-арене? Прекрасный. Лед очень мягкий, Именно он для прям прыжков, толкает, да, то, что нужно для прыжков. Вау, круто. То есть ни от кого мы не услышим, что ой, лед не тот, след попал. Вот, кстати говоря, про след попал. Мы когда смотрели пары, мне показалось, что партнер, когда выполняли они этот каскад, все-таки попал в след предыдущих участников. И, ну, всякое может быть. Понятно. Ну что же, до окончания разминки осталось несколько секунд. Вы видите, напряжение возрастает. И мы ждем начала соревнований в полуфинале. Для исполнения элементов на лед приглашается Матвей В полуфинале Ветлугин. исполняется один сольный прыжок, один каскад из не более 2 прыжков и каскад из не более 3 прыжков. И первым Матвей Ветлугин на льду и стартует с четверного ридбергера. И шикарно стартует. Классно. Блестяще. Достаточно мягко, вот как раз в манере Матвея. Еще тоже такой небольшой штришок. Сегодня Матвей на утреннюю тренировку не пришел. Ничего себе. Вот такая тактика интересная, да. Так. Четверной флип. Еще блестяще. Двойной аксель. С двойным акселем в комбинации. Начинает распрыгиваться, прям чувствуется, как он увереннее с каждым прыжком, сидит на ногах, чувствует арену, вот эти все эмоции, и зрители подбадривают его. Поэтому очень надеемся, что все сложится. Евгений Рукавицын следит за выступлением своего ученика. И тот идет на следующий элемент. Четверной флип. А он решил Двойной повторить аксель. каскад. Двойной аксель. Есть. 2 двойных акселя. 10 секунд остается.
Да уж меньше. 3 секундочки. Еще один четверной Ридбергер. Великолепно. Прекрасное начало. Ну что, второй Ридбергер, который он исполнил, не лучше первого, мне кажется. Первый даже был, по-моему, понадежнее. Но это сейчас уже судьям решать. Они сейчас нам покажут оценки. И я, кстати, не было у меня уверенности, успел он его все-таки исполнить. Да. То есть Он успел зачтется. до финальной сирены оторваться от льда, поэтому он уже пойдет в зачет. Сложный заход. Четверной Ридбергер судьи находят, там небольшой недокрут. Вот в чем Поэтому еще оценка дело. будет понижена. А мне он показался таким великолепным. Четверной флип. И вот сейчас в левом верхнем углу был написано четверной флип и знак вопроса. Это значит, что ребро все-таки у Матвея было неясное. Так называемый attention, поэтому в оценке это тоже отразится небольшим понижением баллов. Ну да, вот сейчас мы видим на втором каскаде тоже та же самая отметка. И пусть вас не удивляет минусовая оценка, она именно идет от того, что если есть недокрут или если есть неясное ребро, как в данной ситуации. Слушай, ну это на самом деле на соревнованиях классических фигурного катания, как ты об этом вот забываешь, да, потому что все уходит в хореографию, в постановку, в набор большой элементов, а тут вот все обнажается, вся техника у каждого прыжка. А что, у Матвея проблем разве с ребром на флипе? Честно говоря, по ходу сезона я не припомню я такого. тоже не припоминаю. Ну, видимо, вот судьи все-таки нашли, как-то на замедленном повторе это все под Но оно специальной не лупой, это ясное, все да, было это же видно. не другое ребро, это же не внешнее ребро луцевое, прямо очевидно. Да, это так тут просто называемое- плоское такое, да, получается? Прямая. То есть флип должен делаться с внутреннего ребра, а у него такая как бы прямая. Это обидно. А как же так, получается, поторопился, что ли, или что? Ну, Матвей такой опытный спортсмен, он эти прыжки... Возможно, для того, чтобы сделать хорошее внутреннее ребро, да невозможно, а точно, нужно как бы корпус наклонить больше в центр круга. А сейчас, возможно, сейчас точно возможно, из-за адреналина он немножечко стоял ровнее, чем надо. Ну вот и посмотрите, 2 оценки пошли в минус. Ридбергер, естественно, вне зачет. Первый зачтен, и 80 баллов у него. На лед приглашается Григорий Федоров. На льду Григорий Федоров. Некогда победитель турнира по прыжкам. Четверной луц. Тройной аксель. Луц. И двойной аксель. Видел, как он сегодня на утренней тренировке прям боролся с этим сложнейшим каскадом. Но мне понравилось, что Гриша в этом году и вообще в этом сезоне начал обращать внимание на выезды. У него выезды стали мягче. Тройной аксель. И еще один тройной 2 аксель. Есть. тройных акселя. Классно. Посмотри, какая дорогая первая комбинация. Хоть она и с минусом, но даже если минус убрать, то все равно 22,8, получается 20 баллов. Ого-го. Григорий тренируется на этой арене в школе «Нашей надежды». Это для него, можно сказать, родные пенаты. Четверной флип. Достойный набор. Технически еще 20 секунд остается. Для того, чтобы сделать еще одну удачную попытку какого-либо из элементов. Что он повторит? Тройной аксель. И еще один аксель. 3-3-2. Да. Для того, чтобы у судей, у системы была возможность выбрать наиболее дорогую комбинацию. Да, но вот, к сожалению, второй тройной аксель в последнем прыжке у него был явный недокрут. Потому что он прыгал вот прямо перед нами, и он приземлился, и да, там был все-таки недокрут. Молодец, скандируют трибуны. Есть, видимо, своя группа очень молодых поклонниц у Григория Федорова. Прям детские голоса за нашей спиной поддерживают спортсмена.
начал свою серию с четверного лутса, тройного акселя и двойного акселя. Вот здесь такая ошибочка пошла, то есть как бы начал прыгать из круга. Как раз по ходу сезона на примере других спортсменов мы с Алексеем Ягудиным это все обсуждали, что аксель такой коварный прыжок, что если ты не едешь по кругу, то есть там надо ехать на правой ноге и на левой ноге по одному и тому же кругу. Если ты начинаешь выходить из круга, появляются такие вот ошибки. Ну, спас, тащил, молодец. Поборолся, прям выжил максимум из своего времени. Да, и вот сейчас на замедленных повторах тот самый аксель. Да, обратите внимание на недокрут, за которую получено Q. Это значит недокрут на, более чем на четверть, но менее чем наполовину. Нет, 45 градусов. До четверти. Да. До четверти. До 90 градусов. До 90 градусов. Вместе со Светланой Соколовской они ждут свои оценки под аплодисменты публики. Всегда есть место для второго тренера. Виталий Бутиков. Только-только вот видел, как тренировались на соседнем катке. Здесь же еще есть тренировочная, великолепная, шикарная арена. Школа Соколовской. Там в работе прямо в эти часы, в эти минуты. Даже в воскресенье. Итак, Григорий Федоров с общим результатом опережает Матвея Ветлугина. Перепрыгал. И Глеб Лутфулин на льду. Глеб Лутфулин из Санкт-Петербурга. Четверной Ридбергер. Был когда-то в призах Глеб Лутфулин на этом турнире. Бронзу получал, но только один раз, 3 года назад. Тройной аксель. Тройной аксель. Уже крепко как. Еще один тройной аксель. А какие классные, Классные. они, шикарные, четкие, легкие, изящные. Ось такая точная прям. Как он паузу делал между прыжками для того, чтобы как раз прийти в себя, почувствовать. Очень хороший такой Ритм. Да, и ритм хороший, и комбинация замечательная. Супер. Сплошные плюсы пока что от судей у него в оценках. И Четверной Сальхов. Тройной аксель. Это как раз та самая комбинация, за счет которой он попал сегодня в полуфинал. Великолепное выступление. 20 секунд еще остается. Очень Алексей Николаевич подсказывает, можно что-то еще сделать. Давай, 10 секунд. Что можно улучшить? Тройной аксель. Ну, кстати, то, что он начал уже делать каскад, если бы он его доделал, то это ему бы зачлось. Потому что если ты начал уже делать каскад и время закончилось, ты имеешь право доделать каскад до конца. Ну, прям публика скандирует, аплодирует. Ну, надо сказать, что музыкальное сопровождение соответствует, дает хороший ритм, хороший драйв. Но все-таки зрители настроение. понимают, что это полуфинал. Уже вот накал страстей такой, что невозможно просто на месте усидеть. Ну, шикарен был Глеб. Здорово. Татьяна Мишина. Давай посмотрим. Начал свою серию прыжков с четверного Ридбергера. Немножко жестковато приземлился, но как-то вот руками попытался себя поднять, реабилитироваться и получил надбавки от судей. И 3 тройных акселя, 24 балла по базе. Высокие, чистые, все прыжки чистые, здорово. Да. Четверной Сальхов. Небольшой недокрут был. Почему, интересно, посоветовал Алексей Николаевич именно каскад с акселями перепрыгать? Почему не на Ридбергер? Ну, просто, не знаю.
Может, если Видимо, Рихтбергер какая-то у них еще раз тактика сделать, есть. может, было бы помягче. Они это, скорее хотя- всего, обговаривали на тренировке, потому что, кстати говоря, на утренней тренировке достаточно много времени Алексей Николаевич именно разговаривал с Глебом. То есть как-то его настраивал, подводил. Возможно, они обсуждали тактику. Слушай, ну есть ощущение, что вот именно правильный настрой — это то, психология — это то, что в первую очередь нужно для всех этих ребят, ну, потому что делать-то они эти элементы умеют. На лед приглашается Николай Угожаев. И на льду победитель этого турнира в прошлом году, действующий чемпион Николай Угожаев, ученик Дмитрия Хромина. Четверной луц. Тройной аксель. Ну, не идеально, не идеально. Не совсем то, что запланировано. Потому что я видел на тренировке, он делал четверной луц и 2 тройных акселя. Да-да-да, видимо, с этого и должна была начинаться его программа прыжковая. Также он делал комбинацию четверной флип, 2 тройных акселя. И на тренировках у него получалось все очень так складно. Видишь, надбавки от судей здесь он не получил. Четверной луц, падение. Напоминаем, что есть у спортсменов возможность сделать 2 попытки для Давай, каждого давай, из давай, своих давай, элементов. давай, Коля, не а время расклеивайся. идет, 30 секунд осталось. Так, падение на луце — это серьезный минус. Да еще и на первом элементе он не получил плюс от Четверной луц. судей. Луц сделан. Но тоже же не будет больших плюсов. Наверное, там 0,5 прибавят. Ой, Минусы. даже минусы пошли. Потому что слишком сильно кивнул спиной на выезде. Кивнул. И... Тройной аксель. Ах, Николай, ах, Николай. Все-таки секундомер действует на нервы. Да, безусловно. Действующий чемпион этого турнира Николай Угожаев, к сожалению, не смог отстоять титул. Совсем выступление расклеилось. Ну а как на тренировке, вот ты говоришь, этот каскад был с 2 тройными акселями и четверным. Он прям шел? Прям шел, да. всё. То есть действительно Коля был в такой хорошей кондиции. Возможно, немножко не хватило собранности, концентрации, потому что бывает, часто такое бывает, когда ты выходишь на тренировку, делаешь все, у тебя появляется такая уверенность, что ты теперь вообще все можешь сделать. Но нет, все равно каждый выход на лед — это всегда как с чистого листа, и ты пишешь вот эту всю свою историю. То есть нельзя забывать о том, что каждый раз как по новой. Ну а вот каков вообще стиль прыжков Николая Угожаева? В чем его отличительная особенность от других? У него хорошие зубцовые прыжки, флип и луц. То есть у него техника поставлена таким образом, что процент выполнения очень высокий. Масштабная фан-база у Николая Угожаева. Огромное количество поклонников. Вот они. Оля, мы с тобой. Конечно, что бы ни произошло, конечно же, на прыжковом турнире. Ну, надо сказать, что прошлый сезон, получается, так был у него прямо очень в плюс, да. В этом году на чемпионате России 10-м местом он финишировал. Хотелось бы лучше. Интересно, это какие-то проблемы роста или просто турнир не сложился? Не нам судить, посмотрим в перспективе. Сейчас у него 4-е место с отставанием на 3 балла от Матвея Ветлугина. Ну и, конечно, он не выходит в финал. Приглашается Никита Сарновский. Никита Сарновский на льду. Ученик Евгения Плющенко из Академии Ангелов. Четверной Ридбергер, вау. Так вот прям как шагнул, да? Они как бы... Как тройной. Это правда. То есть настолько легко, высоченный, такой баллон у него. Баллон? Да, Потом это объяснишь, такой, что это. на жаргоне. Ой-ой-ой. Срыв четверного луца. Так, главное не захвалить. Давай, Никита. Ну, вот когда получаются у Никиты прыжки, это, конечно, это прям событие, зрелище настоящее.
мне жаль, что вы не на стадионе и не видите, как он Четверной летит. луц. Тройной аксель. Да, тройной аксель. Супер! Четверной, 2 тройных акселя. И его успокаивает Евгений Плюш, чтобы он, да, пришел в себя. Сегодня, кстати говоря, вот тоже на тренировке Никита делал такие ошибки, что ну вот надо немножко взять паузу, чуть-чуть остановиться, потому что его прям заносило иногда. И Евгений Викторович как раз и показывал примерно те же жесты. Четверной луц. Тройной аксель. Есть. Отлично. Все, больше ничего не буду повторять. Останавливайте время. Здорово, здорово. И поклон, конечно же, нужно это все оформить, чтобы все было красиво. Да, все было очень красиво. Ну, да, была попытка одна прыжковая неудачная, но спортсменам дается возможность сделать 2 попытки, и он, Никита Сарновский, использовал эту возможность. Евгений Плющенко, Сергей Алексеев, тренерский штаб. Смотрим в повторе. Оцените высоту. Это просто шикарный Ридбергер, правда, шикарный. Да, красота. До этого выполнял Глеб Лутфуллин, он был такой как бы рабочий, а этот прям шикарный. Судьи оценили на плюс 3,15. Это очень высокие баллы, там, наверное, плюс 4, плюс 5 практически все поставили. Четверной луц, 2 тройных акселя тоже вообще замечательно. Мне кажется, что для Никиты вот этот турнир, как ни странно, будет еще дополнительно в плюс его какой-то уверенности и, как это ни странно звучит, артистичности. Потому что это дополнительный повод поднять глаза ото льда и быть более уверенным, более раскованным. Ему нужно раскрыться дополнительно. Понятно, что его сильная сторона – это прыжки. И вот благодаря успеху на таком турнире он сможет быть более уверенным и на других турнирах. Отличный результат, на 15 баллов больше, чем у Глеба. На льду Владислав Дикиджи. И уже дошел черед до Владислава Дикиджи, лидера этого турнира. Только-только его объявили, и он уже делает четверной луц. Тройной аксель, Тройной аксель Ойлер. Тройной Сальков. И тройной Сальков. Можно выдохнуть немножко. Так напряжены, что друг за другом повторяем название. Давай, один раз ты, один раз я. Хорошо. И Ойлер, напоминаю вам, не считается за прыжок. Это элемент, который можно использовать в комбинации. Парни все настроены, все заряжены. Главное вот не растерять этот заряд и все отпрыгать, потому что осталось 45 секунд. Четверной луц. Ойлер, тройной Сальков. Есть! Прекрасно, чисто, элегантно, спокойно. В таком, как будто бы, очень спокойном состоянии он находится. Олег Татауров наблюдает, его тренер, за выступлением, и тоже очень сдержан. Четверной Сальков. Тоже все очень размеренно. Никаких вопросов. Причем, обратите внимание на время. Ну, то есть он не давал себе право на ошибку. Он так разложил еще эти элементы по отведенному времени, по тем 1,5 минутам, что вот у него уже не оставалось бы времени на вторую попытку. То есть он был уверен в исполнении этих элементов на 100%. Стартовый четверной луц, тройной аксель, Ойлер, тройной Сальков. Прям здорово. Было видно, что ему немножко неудобно, и он старался, боролся вытаскивать. Да, было неудобно перед Ойлером, перед Сальковым. Все-таки его начало там вести, но справился, потому что он очень опытный спортсмен. Четверной луц, Ойлер. Не допустил никакой суеты и спешки. Да.
тройной сальхов. Вот, кстати говоря, вторая попытка четверного лутца была гораздо мягче. То есть он как будто бы тоже распрыгался, почувствовал себя в воздухе в положении долгого вращения. Ну и сальхов четверной просто вот практически эталонный. Для меня 100% так. И Владислав Дикиджи получает Общий результат 58 с лишним баллов. И это второй результат на данный момент. И в финал выходят 3 спортсмена: Сарновский, Дикиджи и Лутфулин. Полуфиналы у мужчин уже позади. Это была настоящая мужская разборка. Никто не хотел уступать ни балла. Каждый раз на чемпионате по прыжкам думаешь, ну куда уже лучше, куда выше. Но нет, спортсмены выходят и каждый раз превосходят наши ожидания. Браво! Но, к сожалению, правила турнира суровы. Не все могут пройти дальше. Мы говорим спасибо тем парням, кто боролся до конца, рисковал, но, к сожалению, не прошел в финал. Ваше выступление было мощным, но удача выбрала других. Вы заслужили овации зрителей и телезрителей. А теперь внимание на экран. Вот они, счастливчики, пробившие себе дорогу в решающий раунд. Никита Сарновский, Владислав Дикиджи и Глеб Лутфулин. Именно эти 3 спортсмена продолжат битву за первое место и 1 000 000 рублей. Круг претендентов сузился, и финал обещает быть запоминающимся. После мощного мужского полуфинала сменим тональность нашего турнира на более утонченную и грациозную. На очереди женские полуфиналы. Давайте вспомним самые яркие моменты вчерашнего турнирного дня у девушек. Внимание на экран. Соревнования женщин — это, конечно же, совсем другое настроение. И вот они, 6 финалисток, которые пробились из четвертьфинала в полуфинал. Софья Муравьева в присущем для нее элегантном стиле отпрыгала свои элементы и, конечно же, заслужила любовь и публики, и достаточно хорошие оценки от судей, несмотря на то, что были у нее и падения. Она не могла никак вчера остановиться и все делала, и делала тройные аксели, чтобы доделать такие вот чисто, но не получилось. Дарья Садкова, 5-е место. Не так просто, говорят, прошла тренировка сегодня утром у Даши, поэтому мы желаем ей удачи в сегодняшнем старте. Все-таки нужно собраться, как мы уже говорили с Михаилом Калидой. Все то, что происходит здесь сегодня, это, ну не знаю, на 80% это голова, потому что все эти элементы, конечно же, у спортсменов есть. Свое возвращение продолжает Камила Валиева. Она на 4-м месте. И даже сейчас, когда повторы идут на ледовой арене, публика начинает шуметь и урчать, и скандировать ее имя, потому что, да, Камилу столько лет мы ждали, чтобы вновь увидеть, вновь восхититься, вновь выразить ей свою любовь. Ее прыжки позволили ей выйти в полуфинал турнира. Еще одна спортсменка из Татарстана, из Казани, которая теперь тренируется у Тутберидзе, Дина Хуснутдинова. Она, конечно же, блеснула тройными акселями, как и всегда она это делает на всех турнирах. Она была весьма сдержана, да. Сергей Дудаков вчера был единственным тренером, который так и не дал интервью Максиму Тронькову. Поймать Дудакова — это утопия. Мария Захарова на 2-м месте после четвертьфинала выступила очень ярко, очень бойко. Конечно же, выезды Маши с ее каскадов, ее элементов нельзя спутать ни с чем. Она и в турнире дуэтов, конечно же, выступала очень ярко, но в
сольном турнире к ней приковано очень много внимания благодаря ее четверным. Но выше всяческих похвал, конечно же, вчера была Алиса Двоеглазова. Кроме того, что она выиграла в блестящем стиле турнир вместе с Андреем Мазалевым в соревновании дуэтов, она просто машина по исполнению прыжков. Посмотрите, какие выезды, какая красота, какая грация, какая мощь. Сложность элементов та же. Законы физики те же. Но для наших хрупких девушек нет границ для демонстрации своего мастерства. И это прекрасно. Ведь что может быть красивее, чем красивая девушка, изящно парящая в воздухе? Умеете вы правильно настроить, Алексей? 6 лучших спортсменок совсем скоро выйдут на лед, чтобы побороться за выход в финал. Только 3 из них продолжат бороться за золотые медали и главный приз. Давай еще раз напомним нашим дорогим телезрителям правила полуфинала. В полуфинале задание усложняется. Сольный прыжок, каскад из 2 прыжков и каскад из 3 прыжков. Вот такой крайне редко можно увидеть во время соревнований. Вот здесь начинается настоящая тактика. Нужно решить, где рисковать, а где брать качеством и надбавками за чистоту исполнения. Да, времени чуть больше. 1,5 минуты. Но и цена ошибки, конечно же, гораздо выше. Ноги устают, концентрация падает, и именно здесь часто случаются неожиданные развороты. Это полуфинал, и частота исполнения становится особенно важной. Да, в финал выходят только 3 спортсмена. И, конечно же, учитываются баллы сразу за 2 раунда. Это четвертьфинал и полуфинал. Иногда в финал попадают не самые рисковые, а самые стабильные, и это тоже часть интриги. И иногда мы видим, как фавориты не доходят до финала именно из-за одной ошибки в полуфинале. Довольно слов, а давайте сейчас просто насладимся. Встречайте участниц полуфинала. Уважаемые дамы и господа, полуфинальная разминка. На разминке находятся Софья Муравьева, Дарья Садкова, Камила Валиева, Дина Хуснуддинова, Мария Захарова, Алиса Двоеглазова, разрешена 3-минутная разминка. Чемпионат России по прыжкам 2026 года. И это женский полуфинал. Вот они, наши красавицы, долгожданные, любимые, ненаглядные, такие разные и такие техничные, и в то же время настолько элегантные, настолько легкие в этих прыжках. Хотя вот я наблюдал за Диной Хуснуддиновой именно на прыжковом турнире. Да, все делает точно так же хорошо, все эти тройные аксель, но вот в программе, мне почему-то кажется, я не знаю, что когда она катает это в произвольную, у нее как будто они легче выглядят, эти прыжки. Они настолько вплетены в хореографию, что вот она просто там порхает. А здесь как будто вот такое идет, исполняет элемент. Возможно, это из-за цвета платья, из-за выбора музыки. Ну, наверное. А сейчас она все-таки выбрала платье в темных тонах. Подчеркивающую серьезность намерений. Да. Никаких, никакой романтики. И вообще тренерская группа Этери Тутберидзе все в черных
костюмах. Да. Здесь Выдержанный стиль. отдувается за всю школу Тутберидзе Сергей Дудаков. По-моему, даже Даниил Глифгаус не появлялся, да, только Сергей Викторович здесь находится один, и работа у него, конечно, не в проворот, ну, потому что так здорово прыгают спортсменки в школе Тутберидзе, ничего не попишешь. Есть ли разница прыжковая, вот какая-то прямо очевидная в различных школах? Видишь ли ты, как специалист, как эксперт, вот, это сразу питерская школа, это от Тутберидзе, а это здесь? Есть такие отличия, но они как бы настолько минимальные, что это надо прям вот под микроскопом разглядывать, чтобы увидеть, что это спортсменка из Санкт-Петербурга, а это вот из Москвы. Ну что же, тренерский состав очень мощный, да, возле бортика, который находится. Елена Буянова-Водорезова поддерживает вместе с Анной Царевой Марию Захарову здесь. А это был четверной тулуп Камилы Валиевой, который не показали, но зрители отреагировали. Да, вы по звуку можете определять то, что что-то еще случается на этом льду, пока мы на чем-то сконцентрированы. И судя по аплодисментам и визгам публики, честно говоря, группа, которая наблюдает именно за Камилой, она, наверное, самая активная. Вот каждое ее движение — это прям всегда всплеск эмоций. Но хороши все девушки, которые находятся здесь. И, конечно же, Алиса Двоеглазова, ну просто мой герой вчерашнего дня и, может быть, даже герой всего этого сезона. Прекрасно. Итак, начинается прыжковая часть в женском полуфинале. И Софья Муравьева на льду. Мишины поддерживают ее возле катка. И напоминаем вам, что в полуфинале один сольный прыжок, один каскад или комбинация из 2 прыжков и каскад и комбинация из 3 Как прыжков. интересно сейчас Соня начала тройной луц Оллер, тройной флип должен был быть, но она сделала двукратную тройку и тройной сальхов. Судьи засчитали луц сальхов, но понизили. Тройной флип, Оллер, тройной сальхов. Но если что, Двойной аксель. будет еще возможность сделать вторую попытку у Софьи Муравьевой, чтобы улучшить результат на каскаде луц сальхов или сделать, может быть, какой-то другой. Если ты говоришь, он был заявлен, да, луц флип? Сейчас посмотрим, какое решение стратегическое примет Софья. 30 секунд у нее еще осталось, и она, честно говоря, не торопится. Решила пойти на аксель. Срывает этот элемент уже второй день. Не дается он ей. Вчера хотела она его дожать, даже ценой выступления своей соперницы. Заканчивает свое выступление тройным луцем. И уже ни на что времени нет. Это было бы, конечно, выступление, да, сейчас, если бы он получился, но... Было видно, что он не получится. Ну, времени, да. И... Нет, не во времени дело, а вот прям действительно было видно в момент отталкивания, что он у нее не получится. И она пошла просто для того, чтобы почувствовать уверенность, чтобы его напрыгивать на большой публике. То есть это здесь уже был такой тактический ход. А видел ли ты, может быть, на тренировке или где-то еще хорошо исполненный в этом сезоне? В этом сезоне тройной нет. луц? Не на тренировке? Тройной аксель нет. Это тройной аксель. Нет, в этом сезоне не видел. Вот здесь она слишком сильно начала отводить левую часть тела, и поэтому решила перестраховаться и сделала сальхов вместо флипа. Хотя вчера этот каскад у нее получился замечательный. Вот здесь тройной флип, тройной сальхов, двойной аксель. Никаких вопросов, все чисто, докручено, изящно. С хореографическими небольшими этюдами. Да, с выездом
красоте сплошной. Ну, то есть, как ты думаешь, вот эта работа над тройным акселем, она как какая-то цель поставлена, да, сейчас перед Софией, чтобы к следующему сезону он уже был рабочим инструментом? Потому что без него, наверное, делать нечего. Да. А может на быть крупных и турнирах. к финалу Гран-при России. Потому что есть еще время Ну да, еще на 1,5 работу. месяца. Почти. 31,4 балла. Общий результат Итак, лучший общий результат 57 баллов. Ориентируемся на него. На лед приглашается Дарья Садкова. На льду Дарья Садкова, школа Этери Тутберидзе. Четверной тулуп. Отлично. Тройной Сальхов. Ойлер. Еще один тройной Сальхов. Прекрасно. Супер старт. Это Как было я рад, хорошо. как я рад за Да. Дашу, честно, потому что она всю тренировку сегодня билась с этим четверным тулупом. Но ноги помнят, как его прыгать. Да, сейчас явно сконцентрировалась, собралась, пришла в себя хотя бы на этом каскаде Дарья. Тройной Лутц, Ойлер. Тройной Сальхов. Есть. Каскад из 2 прыжков тоже выполнен. И необходимо выполнить сольный прыжок. Что это будет? И 30 секунд еще есть на вторую попытку. Времени еще достаточно, можно не торопиться, спокойно сделать. Тройной Лутц. Вот, Тройной кстати, Лутц. не очень спокойно было, потому что в Неспокойно. глазах читалась какая-то небольшая потеря контроля, концентрации. И, ну, молодец, справилась. Здорово. Поздравляем Дашу с выступлением на этом турнире. Да, к сожалению, Лутц последний был, судя по оценкам, в минус. Ну, тем не менее, всю свою программу она выполнила. Посмотрим. Очень хороший был стартовый каскад, и хочется посмотреть Да, его уже да, побыстрее да. на замедленном повторе. Мы прямо обрадовались. Так сразу захотелось и зааплодировать. Высокий, Ой, как чистейший. четко приземлила. Тоже чисто, немножечко повело, но справилась. Здорово. Да. Третий Сальхов был очень ровный, как и первый четверной тулуп. 1,90 получила от судей. Вполне заслуженно. Тройной Лутц, Ойлер, тройной Сальхов. Здесь тоже никаких вопросов. И, казалось бы, надо небольшую паузу взять, выдохнуть. Но вот немножко не хватило, и только бабочка. А здесь уже пошла как-то насилие воли. Потому что иначе вот надо было вытаскивать из любого положения. Но касаться льда все-таки не стала. Молодец, остановила ручку вовремя. Да, непростой сезон у Дарьи Садковой. И вроде бы 2 призовых места было на Гран-при. Но потом такой сложный выдался чемпионат России, где из-за очень неудачной произвольной она стала всего лишь 14-й. Ну и здесь хотелось бы, чтобы она пришла в себя. И это произошло на наших глазах. Вот результат. Она пока впереди, опережает Софью Муравьеву, но впереди еще 4 спортсменки. И на льду Камила Валиева. Наша долгожданная звездочка. И Четверной какой тулуп. огромный, жалко, выезд не получился чистым. Но На это разминке был большой, шикарный. красивый прыжок, конечно, сумасшедший. Но надо чуть-чуть ускориться для того, чтобы успеть выполнить всю свою программу. Может быть, она попытается сделать еще один четверной тулуп. Скорее всего. Смотрим. Эх. Да, вот 2 попытки. Впереди еще каскады. Осталось всего лишь 40 секунд. Это очень мало.
для 2 каскадов. Тройной луц. Тройной тулуп есть. Луц-тулуп и 30 секунд. Как поддерживает публика. Камила, давай, потерпи, чуть-чуть осталось. Тройной луц. Вот так решила все-таки сделать. Двойной флип, Ойлер. Тройной сальков с ошибкой. Ну вот эти 1,5 минуты, это такое испытание на нервы, на скорость, соображалки. Все, нужно быстро высчитывать, просчитывать, решать. Так, мы И снова опять под градом. снегопадом. Если вчера были черепашки, то сегодня Единорожки. единорожки. Причем группа поддержки Камилы сидит прямо над нашей головой. Почему так громко? Я теперь понял. Они все здесь. И много-много работы у этих малышек, которые сегодня подбирают плюшевые игрушки. Ну давай, что? Вот после 3-го оборота уже было видно, что ось вращения начинает уходить. А почему так получилось? Потому что в начале, в момент отталкивания, надо было корпус чуть-чуть вперед наклонить больше. И тогда бы все получилось четко. Все равно это был очень большой, конечно, прыжок. Выглядел он прям как А после событие. луца, как она вытащила, то есть было очень неудобное положение. Спина опять была чуть сзади, но все-таки справилась, сделала паузу. А после тройного луца, что называется, оттяжечку такую и тройной тулуп добавила. Да, все-таки таймер действует на нервы. Да, даже у нас начинается этот мандраж. Давай, скорее, скорее. Пульс подскакивает. Да, когда последние вот эти 10 секунд, и начинается еще и пык-пык-пык. Обратный отчет, и уже все, не можешь сидеть на месте. Вот она, наша красавица. Крупным планом. Специально для ценителей фигурного катания и красоты. Там на трибунах еще сидит дедушка Захаровой. Я обратил внимание? Тоже ждет выступления внученьки. Сейчас вопрос в том, как будут распределены все те прыжки, которые она исполнила. Все-таки это было... Она 3 сольных прыжка исполнила. Из них 2 с падением, 1 чистый, 2 каскада. Сейчас посмотрим. Элементы набирают 24,5 балла. Общий результат Да, таким образом, 53,33 на луц получается, что зря время она потратила. Нужно было собираться на другой элемент. Дина Хуснутдинова. На льду Дина Хуснутдинова, она уже заходит на что? На аксель. Тройной аксель. Есть Красиво. тройной. И еще один тройной аксель. Выкрутила. Не так уверенно, как вчера, но все-таки 2 тройных акселя есть. А как в плане докрута на втором акселе? Успел отметить? Не Нет? успел Посмотрим разглядеть. сейчас. Будем ждать, что судьи скажут. Еще один тройной аксель. Ойлер. Тройной сальков. И? Ойлер. Двойной сальков. Окей. Вот здесь, конкретно на этом прыжке, мне показалось, аксель был чуть-чуть недокрученный, потому что прямо перед комментаторской позицией она это все выполняла. На тренировке она, наверное, 2 тройных Сальхова делала. Да. Тройной луц чисто. Да, луц хороший. Еще 30 секунд, чтобы повторить. Также видел, что Дина на тренировке выполняла четверной тулуп. Он был такой хороший по-рабочему. Без вау, как у Марии Захаровой, а такой по-рабочему. Так. Тройной аксель, Ойлер. Тройной сальков. Еще Ойлер. Тройной Вот сальков. так вот. Сделал этот каскад, самый дорогой у себя. И еще хочет успеть что-то сделать. Но нет, уже и Очевидно, время это был заход на закончилось. четверной тулуп. И вот сейчас Сергей Викторович улыбается, да. Ох уж эти девчонки, как говорит тренер.
Чего от них только не ждать во время выступления. Да, все-таки судьи находят здесь недокрут на тройном акселе. Первый чисто, второй. Смотрим. Да, здесь явный недокрут. В одну галочку. Тройной аксель, Ойлер. Тройной Сальхов. Еще Ойлер. И двойной. Ну а вот не хватило для исполнения еще одного тройного именно вот в этом каскаде чего? Скорости или Да, силы скорости отталкивания? чуть-чуть не хватило. Слушай, ну а во второй раз, когда она делала этот каскад, там разве скорость что сильно больше была? По-моему, та же самая Положение скорость. корпуса было удобнее, и как будто бы она резче пошла. Может быть, скорость и действительно не очень влияет на выполнение двойного или Вы тройного определите, Сальхова. скорость или положение корпуса? Ты мне, пожалуйста, разжуй. Хорошо. Положение корпуса все-таки играет большее значение, чем скорость. В данном ситуации. случае, да. Ну, молодец, справилась, собралась с головой, все четко исполнила. И все пошло, что нужно, в зачет. И она не пропускает своих соперниц вперед. 65 баллов, а впереди выступление еще двух девушек. Это Мария Захарова и Алиса Двоеглазова. Мария Захарова на льду. Конечно же, ее выступление — это всегда четверной тулуп. Сейчас была попытка, не случилось. Но вот так как Маша частенько срывает этот прыжок, она тут же заходит на второй. По заходу обидно. было видно, что не сделает. Да. Но тут уже немножко спешка пошла, а от нее, конечно, проку нет. Так, чтобы в одной части, сделать практически ошибку без и тут же остановки в сразу другую. пойти, да. Но она не сдастся просто так, это понятно. Это Четверной тулуп, еще и недокрученный. Печально. Да. Надо Сейчас двигаться дальше, надо принимать решение, что же будем делать дальше. на Сальхов кричит Анна Царева, ее Тройной тренер Луц, и мама. Ойлер, тройной Сальхов, еще Ойлер и еще один тройной Сальхов. Молодчина, каскад есть и 30 секунд еще впереди. Тройной флип. Но вот засчитают ли этот тройной флип? Это же прыжок, который уже в большом повторе. Еще один прыжок. Еще один а тройной нужен был бы луц. каскад. Да. И что сейчас успеет сделать Маша? Пошла еще на один четверной тулуп, но вот, к сожалению, там полоборота не так круто, и этот прыжок точно уже не возьмут. Мария Захарова. Да. Не получилось сделать слаженным вот этот вот набор. Пошла в гонку. Вообще без остановки начала делать прыжок за прыжком. Да. И мне кажется, вот это ее и погубило. Может быть. Надо было все-таки сделать паузу, немножко вот На выдохнуть, что-то может быть, потрясти собраться. руками, Да. ногами, принять волевое решение, может быть, сделать шаг назад. То есть, если не идет тулуп, ну и не идти в него. Сделать что-то другое, но не терять вот эти баллы. Ну, может быть, ей в этот момент уже, не знаю, тулуп был просто важнее. Но, с другой Я стороны, думаю, в каскад, этот момент эмоции взяли верх. Ну, еще раз отметим, что ведь любой турнир — это опыт. Мария выступает здесь в первый раз. Она дебютантка. Чтобы быстро просчитать, что, зачем делать, если у тебя что-то не получилось, для этого нужно, конечно же, раз за разом пытаться это делать, выступать. Ну, ничего, ничего. Хотя, конечно, у Марии есть и своя группа поддержки, довольно-таки большая, которая очень внимательно наблюдает. Да, все тренеры. Евгений Рукавицын. Но все пришли Николай посмотреть на Алису Двоеглазову. Что тут скажешь? Да, на нее приковано огромное количество внимания, потому что она великолепна на этом турнире. Остались считанные секунды до ее выступления, а мы ждем оценок Марии Захаровой, которые вряд ли позволят ей остаться
в призах. Хотя мы вчера в соревнованиях дуэтов видели, что может быть всякое, да, нужно умело считать все эти баллы, и с этим справляется только компьютер, который анализирует все судейские оценки. Так вот на вскидку не посчитаешь это все. Они просто пытаются считать, что из этого Очень хорошо, когда спортсмены после даже неудачных выступлений все равно не теряют какой-то настрой, мотивацию. И наши лучики поддержки всегда отправляются всем спортсменам, потому что они огромные молодцы, потому что это огромная работа, многолетняя. И, казалось бы, выйти там, отработать минуту 30, ну, ничего не стоит. Нет, это очень тяжело. Мария Захарова за исполненные элементы набирает 20. И Мария Захарова, вот видите, все-таки много-много элементов вылетело просто из ее программы, потому что они были повторами. И Мария набирает всего 21 балл и теряет свои призы на этом турнире. Алиса Двоеглазова. Алиса Двоеглазова, лидер этого соревнования, победительница соревнований дуэтов. И спортсменка, безусловно... Ах, это неожиданно сейчас было. Очень неожиданно. Потому что на утренней тренировке она выглядела лучше всех, спокойнее всех. И она вот с таким пониманием, с таким расчетом подходила к каждому элементу. И я бы сказал, что у нее сегодня тренировка была безошибочная. Четверной луц, Ойлер, тройной Сальхов. Так, очень дорогой каскад. Есть. А чистое было приземление на луце? Двойной еще луц. срыв. Ну вот насчет приземления с четверного надо посмотреть. Вот это да. Вот это интрига. Тройной луц, Ойлер, тройной Сальхов, Ойлер, двойной Сальхов. Борьба Так. нервов настоящая. Ну давай, 25 секунд. Еще можно побороться за какой-либо из элементов, которые она хотела бы улучшить в качестве исполнения. Главное не ошибиться с повторами. Четверной тулуп. Выстрелила на последних секундах. Красивый, четкий, спортивный. Молодец, Алиса, боец. Ну что, выцарапала? Посмотрим по баллам. Сейчас очень И интересно, по повторам. кто же попадет в финал, потому что на первом месте ученица Тутберидзе, на втором месте ученица Тутберидзе, а на третьем идет Соня Муравьева, ученица Алексея Николаевича Мишина. И вот сейчас будет решаться, кто же пройдет в финал. В финал у нас попадает, как вы знаете, 3 спортсменки, где будет уже настоящая заруба. Ну, весьма вероятно, что сейчас, да, в полуфинале для Алисы как раз и важнее было что-то вот, да, попробовать, может быть, каким-то образом даже зарядиться, разозлиться немножко для того, чтобы... Чуть-чуть был недокручен. Был, да? Чуть-чуть. Вот чуть-чуть совсем. И Кьюшку поставили справедливо. Хотя, вот я тоже посмотрел чемпионат Европы, чемпионат 4 континентов. Ну, это прям очень жестко у нас судят, если честно. Видимо, готовят к чему-то. Ох. Четверной тулуп финальный, просто роскошный. Хоть и является одним из самых закрытых тренеров в российском фигурном катании Дудаков, но на публику сыграть иногда может ого-го. Да все мы люди, все мы волнуемся и эмоции испытываем. И набирает 38,32 балла. Больше 38 баллов у нее, и она по-прежнему лидирует. И по итогам полуфинала участницы Вместе с Хуснутдиновой и Садковой.
Все, последний прыжок исполнен. Спортсменки выдохнули. И мы, если честно, со зрителями тоже. Можно уверенно сказать, что программу «Максимум» девушки выполнили. Мы увидели все – и риск, и расчет, и импровизацию. Кому-то этого хватило, чтобы зрители восхищенно аплодировали. А вот кому-то, чтобы и пройти финал, между прочим. Мы благодарим всех, кто не смог пробиться в решающую стадию турнира. Спасибо вам за мастерство и подаренные эмоции. Девушки, вы само восхищение. Всем максимальных баллов в этом сезоне. Итого, вот кто взлетел в этом полуфинале, а приземлился уже в финале. Алиса Двоеглазова, Дина Хуснудинова, Дарья Садкова. А у нас сегодня на арене уважаемые гости. Позвольте представить вам официальные лица Федерации фигурного катания на коньках нашей великой спортивной державы. Президент Федерации фигурного катания на коньках России Антон Сихарулидзе. И генеральный секретарь Федерации фигурного катания на коньках России Александр Коган. Главный тренер Федерации фигурного катания на коньках России Елена Чайковская. Ваши аплодисменты нашим дорогим гостям. Через несколько минут нас ждут финалы. А пока я передаю слово Евгении Медведевой. Жень, раз у нас есть такая возможность, предлагаю взять интервью у Антона Сихарулидзе. Антон, здравствуйте! Конечно же, мы с Максимом не могли не задать вам несколько вопросов. Поделитесь немного эмоциями о данном турнире и вообще, что нового можно ожидать, возможно, в следующем прыжковом турнире, потому что в этом мы уже увидели новые дисциплины, и одиночники у нас уже вчера в парах покатались. И интересно, может быть, какие-то есть наработки, заготовки для нас? Добрый день. Мы продолжаем проводить абсолютно новые форматы соревнований в фигурном катании. Кстати, важно знать, что такой прыжковый турнир проводится только в единственной стране мира – у нас в России. И мы видим, что он нравится нашим болельщикам, он очень нравится нашим участникам, и поэтому мы продолжим развивать эту тему. И сегодня в зале я вижу очень много молодых людей. Я бы предложил, например, на следующем прыжковом турнире найти место для диджея и включить интересную музыку, которая сопровождала бы прыжки наших ребят. Почему нет? Впереди самое интересное. Финал одиночников. Выйдут трое мужчин, 3 девочки. Ваши ожидания? Потому что накал страстей, конечно, у нас сейчас высокий на арене. Мне очень хочется, чтобы и парни, и девушки прыгнули все многооборотные прыжки, ведь наши зрители любят четверные прыжки. И я надеюсь, что мы увидим классную работу и победит сильнейший. Совсем скоро Олимпийские игры в Милане. Наши ребята Аделия Петросян и Петр Гуменник уже на низком старте. И, конечно же, нам всем интересно, как у них дела. И у кого, если не у вас спросить данный вопрос, вот в каком они сейчас состоянии? Что бы вы лично могли бы им пожелать сейчас? Дела и у Адели, и у Петра идут прекрасно. Они
тренируются, подводят себя к выступлениям, которые скоро уже состоятся в Милане. Мы надеемся только на одно и хотим увидеть только одно – это хорошие прокаты наших ребят. Надо понимать, что и Адель, и Петр во взрослом состоянии еще вообще ни разу не выступали на взрослых международных соревнованиях. И поэтому действительно нагрузка, которая легла сейчас на них, очень серьезная. Мы всячески их поддерживаем, и, надеюсь, наши болельщики и вся страна будет поддерживать Аделю и Петра. И мы будем желать им только одного – чистых прокатов. Спасибо, уверена, что они эти слова услышат. Я знаю, что в фигурном катании вы выделяете не только прыжки, у нас еще есть и дорожки, и технические, и хореографические, и вращения, конечно же. Может быть, есть какие-то наработки для турнира не только по прыжкам и по шоу-программам? Есть что-то такое, что мы сможем вдруг увидеть новое в следующем сезоне? Ну, мы и в этом сезоне увидим еще один интересный турнир, тоже абсолютно новый формат для фигурного катания. Это турнир шоу-программ, где ребята будут показывать не только прыжки, не только вращения, не только дорожки, но и удивительные, интересные номера. Поэтому наши болельщики будут очень рады, я уверен, и посмотреть этот турнир. Спасибо большое. Уверена, что огромное количество зрителей ждут эти невероятные турниры, которые существуют только у нас в стране. Ну а мы, конечно же, ждем финалы девушек и мужчин. Внимание, уважаемые зрители! Владелец машины М207ВО 977 регион. Просьба убрать машину, так как она заблокировала проезд. Внимание, владелец машины М207ВО 977 регион. Просьба убрать машину, она заблокировала проезд. Остался со мной, он укрыт в тишине, равнодушной зимой, холодней пустоты. Без тебя, душа моя, этот мир, как и ты, стал чужим для меня. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез. Уйдет на сегодня боль, но вернется вновь, я знаю, что это была любовь. Ведь это была любовь. Была любовь. Белый город застыл между ночью и днем. Он тебя отпустил, и стало в сердце моем холодней пустоты. Без тебя, душа моя, этот город, как ты, стал чужим для меня. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез. Уйдет на сегодня боль, но завтра вернется вновь. Я знаю, что это была любовь. Прости мне мою печаль, позволь мне немного слез. Ты скажешь, что между нами все было не всерьез.
лотерейный билет, чтоб тамбур прокуренным был. У нас с тобой выигравших нет, лишь бы просто дорогу к тебе не забыл. И стаканов граненых шум трещит, как любовь по швам. Я каждый вокзал прошу, не пускай меня к поездам. И рельсы сердечный пульс, железные струны души. Наверное, скоро вернусь, ты, пожалуйста, только пиши мне. И тянутся города, и я в каждом из них бывал нас. Ссорили поезда, но мирил нас пустой вокзал. Что быть с тобой навсегда, я сразу билет взял нас. Ссорили поезда, но мирил нас пустой вокзал. Меняется в окнах тень, зачеркнутый в календаре. Проводницам здороваться лень, но сейчас они главные в нашей судьбе. И пестрят заголовки газет, что против судьбы не пойдешь. Любви в этом городе нет, но я знаю, что ты меня ждешь. И рельсы сердечный путь, железные струны души. Наверное, скоро вернусь, ты, пожалуйста, только пиши мне. И тянутся города, и я в каждом из них бывал нас. Ссорили поезда, но мирил нас пустой вокзал. Что быть с тобой навсегда, я сразу билет взял нас. Ссорили поезда, но мирил нас пустой вокзал. Все жду тебя, сижу и жду тебя. Ты не представляешь, как мне хорошо, когда ты целуешь меня, а еще да, я банальная, да, такая, как все. А ты не такой, ты другой, и с тобой себе я позволила верить в любовь. Звезды в небе горят, когда ты рядом со мной. Тебе повторю 100 раз подряд. Ты не такой, ты не такой. Лови меня каждый день, и я буду самый крутой. Люди вечно что-то говорят, но ты не такой, ты не такой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой. Ой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой. Ой. Синие-синие, как небо твои глаза. Ты просто смотри на меня, а еще скажи, что все будет у нас хорошо. А мне не верится, что это все со мной. Если б я знала, что встречу тебя, я просто б закрыла руками глаза. Звезды в небе горят, когда ты рядом со мной. Тебе повторю 100 раз подряд. Ты не такой, ты не такой. Лови меня каждый день, и я буду самый крутой. Люди вечно что-то говорят, но ты не такой, ты не такой. А ты не такой, а ты не такой, а ты не такой.
dreaming away, wishing that heroes they truly exist. I cry watching the days. Can't you see I'm a fool in so many ways? But to lose all my senses, that is just so typically me, baby. Oh, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh, baby, baby, you think I'm in love, and I'm sent from above. I'm not that innocent. От твоего вскрика, без твоего вздоха я слишком отвыкла, я слишком свободна, я стала спокойна от давнего слова, когда вдруг решил ты крылатым стать снова. Убери руки с моего пульса, я уже слишком жива. С моего пульса убери руки. Но у меня зима в сердце, на душе вьюга. Знаю я, что можем мы друг без друга. Зима в сердце, на душе вьюга. Ты понимаешь, что мы друг от друга далеко. Ты говоришь, надо со мною быть рядом. Твоя я надежда, беда и награда. Не чувствую даже ни сердцем, ни взглядом, что буду я рада расстаться однажды. Обману, как ты хочешь, расскажу, чему веришь. Я уже слишком жива. Позабыть не успеешь, разлюбить не сумеешь. Но у меня зима в сердце, на душе вьюга. Знаю я, что можем мы друг без друга. Зима в сердце, на душе вьюга. Ты понимаешь, что мы друг от друга. У меня зима в сердце, на душе вьюга. Это чемпионат России по прыжкам 2026. Впереди 2 финала – в мужском и женском зачете. И начнем мы с наших парней. Тройка финалистов прошла сложный путь от четвертьфинала до именно этой точки. Отселись те, кто был просто хорош. Остались те, кто был безупречен. Уже совсем скоро титул короля прыжков перестанет быть просто красивой фразой и обретет реального владельца. Через несколько минут мы узнаем имя человека, который предлагает прыгать на льду лучше всех в стране. Делать прогнозы – дело бесполезное. Все решит именно возможность выдавать свой максимум именно здесь и сейчас. Идти ва-банк придется каждому. Сейчас каждый прыжок – это либо заявка на чемпионство, либо признание чужих успехов. Алексей, мне кажется, ты переживаешь даже больше, чем сами финалисты. Во время заливки льда я поменялся с ребятами своей уверенностью и чемпионским настроением, а вот себе забрал их переживания. Давай снимем все переживания и со зрителей. Вспомним правила нашего турнира.
Итак, финал. Кульминация турнира. Максимум сложности и максимум напряжения. На льду остаются всего 3 спортсмена. Конечно, те, кто прошел самый жесткий отбор. Каждый из них уже показал максимум, но это финал, это совсем другая история. Здесь разыгрывается титул чемпиона страны. Всего 4 элемента. 2 сольных прыжка – это проверка чистоты и стабильности. Каскад из 2 прыжков – это уже проверка концентрации. А вот длинный каскад до 5 прыжков – это уже испытание на предел человеческих возможностей. Да, это серьезная проверка и на технику, и на выносливость. Каскад из 5 прыжков невозможно увидеть на обычных соревнованиях. Невозможно. Итак, финал. На все 2 минуты. Кажется немного, но за эти 2 минуты может решиться судьба всего турнира. Здесь уже решают и техника, и хладнокровие. Каждая попытка может решить судьбу золота. И особенно важно помнить, баллы накапливались с самого первого раунда. Иногда спортсмен выходит с небольшим запасом, иногда догоняет, и ему приходится рисковать. А вот побеждает тот спортсмен, который по сумме всех раундов наберет больше всего баллов. Поэтому финал чемпионата России по прыжкам – это всегда борьба до последнего прыжка и до последней попытки. И именно поэтому этот турнир так интересно смотреть. Все решают прыжки. Честно, может быть жестко, но зато как зрелищно. Ой, зрелищно. Чистые прыжки, риск или холодный расчет. Мы готовы, вы готовы. Тогда что? Поехали! Нас ждет максимально зрелищный финал. Встречайте, 3 претендентов на победу. Уважаемые дамы и господа, финальная разминка. На льду находятся Глеб Лутфулин, Владислав Дикиджи, Никита Сарновский, разрешена разминка. Ну вот и они, финалисты. Глеб Лутфулин, Владислав Дикиджи и Никита Сарновский. 3 парня, пробившихся в финал чемпионата России по прыжкам 2026 года. И 2 минуты сейчас на разминку. Такая тишина на стадионе, все замерли. Всего лишь 3 человека. Все они, надо сказать, уже в призах. Так что кто-то может сказать, что можно и расслабиться. Но зная характер этих ребят, которых удовлетворяет только золотой звон медалей, конечно же, мы знаем, что сейчас они будут бороться, как всегда. Да, действительно, борьба будет нешуточная, борьба будет до последнего, и все будут выжимать свой максимум. Прыжки у этих спортсменов совершенно потрясающие. Тренеры, которые находятся. Кстати, это все питерская школа. Евгений Плющенко, Олег Татауров. Это все ученики Алексея Николаевича Мишина. Татьяна Николаевна Мишина рядом с ним. Тоже, кстати, его ученица в свое время. Да, сейчас сама выдающийся тренер. Все, питерцы заняли всю чемпионскую разминку. Можно сказать, такое вот древо Алексея Николаевича, оно вот разрослось, и частичка в виде Евгения Плющенко и ангелов Плющенко проросла в Москве. В ближайшем экологически чистом районе Подмосковья. Олег Татауров тренирует Владислава Дикиджи, который и в прошлом сезоне также выступал на этом турнире и занял 2-е место, уступив Николаю Угожаеву. Угожаева уж нет, он дошел лишь до полуфинала. Никита Сарновский в прошлом году не выступал на этом турнире, но раньше высоких мест не занимал. Его по-прежнему, да, пытается все успокоить, какой-то ритм ему спокойствия придать Евгений Плющенко. Ну и Глеб Лутфулин был бронзовым призером раньше. На старт приглашается Глеб Лутфулин. И Глеб Лутфулин выступает первым. Четверной Ридбергер. Ой, как хорошо. Прекрасно.
Слушай, очень чисто, очень качественно, но интересно в плане пролетности этого прыжка. Насколько ты бы оценил? Вот отсюда у нас ракурс, правда, не очень удачный. Ну ладно, сейчас посмотрим. Четверной сальхов. Четверной сальхов вот мне очень понравился. Тройной аксель. Ай-яй-яй. Вот что значит бойцовский характер. Вытаскивает из любого положения. 2 минуты есть у спортсменов на исполнение своих элементов. Это 2 сольных прыжка, 1 каскад или комбинация из 2 прыжков и 1 каскад или комбинация из 5 прыжков. И надо успеть сделать все. Вот он сделал сольный еще 1 прыжок. Если сравнивать реберные прыжки Ридбергер и сальто у Глеба, то Ридбергер, он у него не такой широкий, но все-таки достаточно высокий. То есть пролет на сальхове больше. И конкретно в данном случае он добавляет тройной аксель именно после сальхова, а не после Ридбергера. Потому что выкат удобней, скорости на выезде больше и, естественно, удобнее прыгать дальше. Все ясно. Тройной аксель. Тройной аксель, Ойлер, тройной сальхов, Ойлер, тройной сальхов, двойной аксель. Красавчик. Алексей Николаевич дал ему свой специфический ритм. Говорит, подожди, отдохни, соберись. Нужна чистота, нужно выступление. Следим за секундами. Остается всего лишь 10. И можно еще зайти на 1 элемент. Четверной сальхов, тройной аксель. Да что же не получается эта комбинация? А потому что тяжелая. Все-таки 4-3 сделать тяжело. Ну, все-таки сделал и то, да, с не очень хорошим выездом из акселя, но баллы-то будут. Финальный каскад, комбинация сальхов-аксель уже был не очень удобный. Во-первых, секундомер давил на нервы. Во-вторых, выезд из Сальхова был не очень удобный, достаточно жесткий, с корпусом назад, все-таки недокрученный. Давай посмотрим. Четверной Ридбергер стартовый, чистый, на зубцах, но сделанный. Четверной Сальхов. Тройной аксель. Оба прыжка чистые, но судьи ставят минус. Понятно почему. Потому что выезд из акселя был грязненький. Тройной аксель. Тройной аксель. Ойлер. Сальхов. Еще Ойлер. Еще 1 Сальхов. И мы видим, как на заднем плане Александр Галямов болеет всей душой за своего друга Глеба Лутфуллина. Четверной Сальхов, тройной аксель. Ну что ж, начало положено. Да, ну молодец, очень и четверной так здорово получается, и что один, что другой. И каскад из 5 прыжков прямо очень качественно он сделал. Все очень четко. Все пошло в зачет. Хорошие баллы. Ну и ориентируются пусть его конкуренты на 170 баллов. На лед приглашается Владислав И следующий из этих соперников Владислав Дикиджи. Серебряный призер чемпионата по прыжкам прошлого года. Четверной луц. Тройной аксель. Чисто. Прекрасно. Ох. Вот, казалось бы, в момент паузы между элементами можно выдохнуть, немножко как-то прийти в себя, но нерв, он только нарастает, потому что мы все ждем чистых прыжков. Да. Очень ждем. И Владислав Дикиджи так прям выдохнул после первого каскада. И было видно, что дает себе возможность отдохнуть. Так, каскад из 2 прыжков есть. 1 сольный прыжок есть. Очень хорошие надбавки от судей получается. Да уж, ничего себе. Луц, тройной аксель и за четверной луц. Прямо одинаково. Но они действительно хорошие, высокие, пролетные. Еще минута.
Четверной сальхов. Ойлер. Тройной сальхов. Ойлер. Еще один тройной сальхов. Ойлер. Тройной сальхов. Ойлер. Сальхов. Решил пойти по Сальхову. Прогуляться. Вместе с Ульрихом Сальховым. Чем больше прыжков в каскаде получается, тем меньше получаются титры. Еще 20 секунд, и он принимает решение идти еще на один прыжок. Ну, он должен сделать 2 сольных прыжка. Как раз остаются считанные секунды у него для этого. И он снова Четверной делает сальхов. четверной сальхов. Чисто завершает свою серию Владислав Дикиджи. Получает от судей огромные плюсы. И сейчас, возможно, он будет двигать Глеба Лутфуллина. Потому что все-таки небольшой отрыв у Глеба был после прошлого раунда. И сейчас достаем калькуляторы. Все за нас посчитает компьютер. Четверной лут, тройной аксель просто роскошный. Да. Вот как будто бы он его всю жизнь делал. Четверной лут. А если совсем уж сильно придираться к четверному луцу, к сольному прыжку, можно было сделать чуть длиннее выезд. Ну, это как по мне, как человека, который иногда его тренирует. Я имею в виду, Влада тренирует. Не Луц. Ну и в свое время те луцы, которые исполнял ты, тоже были эталонами качества. Так что не будем и от этого. Я, кстати, впервые вижу улыбающегося Олега Татаурова. Да, он очень сдержанный Обычно такой он тренер. сдержан во время выступлений спортсменов. Но здесь-то у нас не просто соревнования, здесь у нас настоящий праздник. И все время вокруг так или иначе что-то провоцирует интересные эмоции. И мы в ожидании довольно-таки высоких оценок. А сколько лет, кстати, уже выполняет четверной луц Влад Дикиджи? Пару лет? Чуть больше? Больше. Но не больше 4, наверное. Итак. Интрига. Как распределяться места в финале? На кону стоит пьедестал. Зрители, запасшись попкорном, сегодня плакатами. провели прекрасный день на Навка-арене. Эмоциональный, с кучей взлетов и падений, с кучей эмоций. Какие замечательные шарфики у болельщиц. Владислав Дикиджи за исполненные элементы набирает 78,70 баллов. Общий результат составляет 186,73 Да, он на первом месте. балла. Ну все, конечно, все в плюсе. Еще такой набор прыжков. 186 баллов. Попробуй, перепрыгни. На лед приглашается Никита Сарновский. На льду Никита Сарновский из Академии Ангелы Плющенко. Обладатель сумасшедших прыжков. Четверной Ридбергер. Какой полет, какая высота, как здорово. Ну давай, давай, Никита. Сейчас самое сложное Спокойно, собрать собрано. голову. Потому что он все умеет, все может. Он делает это замечательно, высоко, легко и изящно. Да, собрать. Четверной лот. Хо-хо-хо. Собрать Тройной свою аксель. голову может только сам Никита. Двойной аксель. Одинарный. И еще один двойной аксель. Чуть-чуть не хватило, да? Да, одинарный аксель в этом. Ну, у него еще есть время, может быть, и повторить. Каскад все-таки дается 2 попытки. Давай, Никита, не сдавайся, соберись. И главное, со светлой, ясной головой четко пойти спокойно на исполнение того, что ты можешь, может быть, даже лучше всех. Не успел собраться. Как говорят болельщики, ну не говорите вы человеку под руку, но он же нас не слышит. Но мы за него переживаем, как переживаем за всех участников финала. Все большие молодцы.
Лутс. Здорово. Тройной аксель. Под руку Есть не еще сказали, один и он каскад. сделал. Ну что, нужен еще один прыжок. Желательно четверной, и на его исполнение еще остается 15 секунд. Главное, не ошибиться с повторениями. Четверной тулуп. Вот это заявка. Ну, теперь осталось только посчитать. Тоже в сплошных плюсах Никита Сарновский в зеленой зоне. Очень довольные тренеры. Молодчина. Поклон от спортсмена, который тоже великолепно выступил на этом турнире. Дальше все остальное уже детали. Классно, очень классно провел свою серию Никита. Да, конечно, не без ошибок, но после сегодняшней утренней тренировки я надеялся, верил и ждал, что он сможет справиться со своей головой. И сегодня он справился. В нужное время, в нужном месте. Ридбергер просто фантастический. 3,85 он получает надбавки от судей. Четверной Лутс, высоченный, чистый, тройной аксель. А здесь Двойной вот что? аксель. Почему одинарный вот сейчас? Что, почему раскрылся? Просто Зачем? раскрылся. Не- То есть здесь такой психологический момент, потому что очень большое количество оборотов, и иногда бывают такие как бы сбои, что тело начинает протестовать, мозг как бы не может дать нужную команду, Чего и у себе. тебя тело раскрывается, и ты не понимаешь, почему так происходит, но он молодец, собрался, не раскис и продолжил делать дальше. Боец. Да, настоящий боец. Как бы там ни завершились по баллам эти соревнования, все финалисты проявили себя с бойцовской точки зрения, как настоящие спортсмены, настоящие атлеты. Здесь, на этих соревнованиях, на чемпионате России по прыжкам, конечно, атлетизм возведен в абсолют. Это те прыжки, которые мы видим, это то, что многие молодые фигуристы любят делать больше всего. Я слышал много интервью, много разговоров о том, что ой, да мы не хотим скользить, вращаться, мы хотим прыгать. Вот он, чемпионат по прыжкам. И Никита Сарновский ждет своих оценок, и он получает 77 с лишним баллов. И это первый! На 7 баллов почти что больше, чем у Влада Тикиджи. И это новый чемпион России по прыжкам. Результаты на ваших экранах. Победитель известен, и мы хотим сказать спасибо всем троим парням. Абсолютно. Мы увидели 3 разных подхода, 3 характера, но все трое финалистов рисковали, шли на свои сложнейшие элементы, и это вызывает огромное уважение. Итак, бронза турнира. Внимание, ваши аплодисменты. Глеб Лутфулин. Серебро. Владислав Дикиджи. И, наконец, чемпион России по прыжкам Никита Сарновский. Все участники мужского зачета получают зачет по прыжкам. Мы желаем всем финалистам пройти остаток сезона на таких же высоких оборотах, которые они сегодня продемонстрировали. Мужское катание – это всегда риск, мощь и математика прыжков. Сегодня победил тот, кто смог сосчитать все и сложил эти слагаемые успеха в одну крупненькую сумму. Мы ждем чемпионские эмоции на интервью у Максима Тронькова и Жени Медведевой. Ну что ж, определился чемпион России 2026 года по прыжкам. Это новый чемпион и такой уверенный в себе молодой человек. Первый взрослый сезон и сразу же такое выступление. Можно сказать, в одну калитку удалось победить нашему юному дарованию. Расскажи, пожалуйста, как вообще ты настраивался на турниры, как так уверенно у тебя получилось выполнять сложнейшие четверные прыжки, да еще такое количество и такое разнообразие? Подготавливался я постепенно, вышел после новогодних каникул, у нас были шоу. Я на каждом шоу напрыгивал по несколько четверных. То есть уже была такая некая небольшая подготовка. После новогодних каникул я чуть-чуть отдохнул, набрался сил.
И уже как понял, что я точно участвую в прыжковом, я начал понемногу снова напрыгивать разные четверные в связках, не в связках. То есть уже была небольшая подготовка. Ни для кого не секрет, что у нас здесь на турнире есть достаточно крупный призовой фонд. На что его потратишь? Наверное, на машину, точнее, ремонт машины. Переделывать, менять цвет машины, менять двигатель. То есть в машину, скорее всего, вложу. У тебя была четкая какая-то стратегия, ты сам выстраивал, как ты будешь, что, зачем ты будешь делать, или все-таки Евгений Викторович Плющенко на своем опыте где-то настаивал, как тебе лучше разложить прыжки, что, зачем прыгать? Только благодаря Евгению Викторовичу, то есть он сказал, какие прыжки прыгать, как держать этот ритм, чтобы не было сбивки, например, выше тон, выше, ниже. То есть всегда я мог как-то... Была небольшая передышка, но она давала мне восстановиться. Следил ли ты за выступлениями своих соперников? Знал ли, как отпрыгали, например, Влад Дикиджи или Глеб Лутфулин? И вносил ли корректировки, уже отталкиваясь от того, как ребята выполнили свой контент? Или у тебя была вот четкая своя линия, к которой ты придерживался и по этой, скажем так, победной дороге и шел до золотой медали? Я на ребят не смотрел, но по публике понимал, что он сделал, и по вашим комментариям тоже было понятно, какой прыжок и что он сделал. А так я никакие корректировки в прыжки не вносил, я делал то, что было заявлено. Вчера твой тренер Евгений Плющенко предложил проводить еще турнир по хореографическим дорожкам. Как ты думаешь, тебе бы эти хореографические дорожки в сегодняшнем турнире помогли бы или не очень? Нет, вообще нет. Ну тогда давай мы с тебя возьмем обещание, что над другими элементами, помимо прыжков, то, что ты лучший в прыжках, ты сегодня это доказал. Над другими элементами будешь работать? Обещаю, буду. Замечательно. Это слова настоящего чемпиона. Действительно, слова настоящего чемпиона, нового чемпиона России по прыжкам, чемпиона 2026 года. Давайте еще раз поаплодируем. Проявим невероятное уважение, поздравления. Ты был настоящим бойцом. И надеюсь, что и в соревнованиях уже основных, где нужно показывать всю программу, где надо показывать и хореографию, ты тоже будешь расти, расти, расти и добьешься таких же успехов. Ну а совсем скоро у нас турнир женщин. Евгения, ты, наверное, его и проанонсируй, потому что ты же у нас была королева, и есть королева одиночного катания. Ой, спасибо большое за комплимент. Вот я честно могу сказать, что если бы во время соревнований, когда я выходила на лед, был бы такой турнир, я бы с удовольствием в нем поучаствовала. Так что давайте мы вместе с вами залицезреем финал женщин, потому что это, наверное, самый красивый вид фигурного катания. Нежный, но при этом в котором очень много силы. Смотрим. Мужской финал стал историей. И теперь все внимание к девушкам. Вчера в битву за главный приз в женском зачете вступили 12 лучших спортсменок, но жесткий фильтр отбора и гравитация оставили нам только 3 имени. С одной стороны, всем хватит места на пьедестале. С другой, главный приз всего один, и делить его никто не собирается. Очевидно одно. Нас ожидает максимальная концентрация мастерства на 1 квадратный метр льда. Встречаем наших великолепных финалисток. Внимание, уважаемые дамы и господа, финальная разминка женщин. На разминке находятся Дарья Садкова, Дина Хуснутдинова, Алиса Двоеглазова,
Разрешена разминка. И в завершении сегодняшнего потрясающего дня и этого уикенда на чемпионате России по прыжкам финал в женском разряде. И три прекрасные фигуристки: Дарья Садкова, Дина Хуснутдинова, Алиса Двоеглазова. Что их объединяет? Одна тренерская группа Да. и Сергей Викторович Дудаков за Который бортиком. отдувается за всех, стоя у льда. И он 3 куртки, 3 салфетицы, 3 талисмана, все по 3. Глаза разбегаются, но ему не привыкать. Конечно же, школа работает так, что девушки выстреливают бесконечно. Как переживали мы за Дарью Садкову, как мы переживали, и вот она в финале. А дальше еще неизвестно, как сложатся дела. Может быть, Даша и не 3-й будет, а может быть и повыше. Давайте посмотрим. Действительно, все может случиться, потому что сейчас собрались девушки, которые и опытные, и не очень опытные. И здесь уже идет борьба нервов, потому что они все прекрасно технически готовы. Здесь кто выстоит психологически, тот и победит. Можем ли мы сказать, что плюс вот к этой психологии еще на очень высоком уровне важности находится чистота исполнения всех этих элементов? То, что набор всех спортсменов мы прекрасно знаем, но нужно как-то его вычищать, как-то нужно его презентовать, публике презентовать, прежде всего судьям со спокойной головой. Конечно, конечно. Чистые прыжки – это еще один залог успеха сегодняшнего финала среди женщин. А можем ли мы в порядке бреда предположить, что станет чемпионкой спортсменка, которая не исполнит ультра-си? Ну, сегодня таких спортсменок в этом финале нет. Ну, а вдруг вот не исполнит, одна упадет с четверного, вторая Я так не думаю. Нет, они будут биться так же, как и наши парни. До последнего, до конца. Так, девочки, разберите, где ваши куртки? На лед приглашается Дарья Садкова. Дарья Садкова на льду. Совсем недавно мы видели четверной тулуп, и сейчас четверной тулуп. Чистейший. Олер Сальхов. Двойной аксель. Двойной аксель. И еще один двойной аксель. Есть! Прекрасно, прекрасно. Напоминаю вам, что 2 каскада или комбинацию мы ждем в финале от спортсменов. Один из не более 5 прыжков, другой из не более 2 прыжков и 2 сольных прыжка. И Дарья Садкова начала с самого сложного своего элемента. Это каскад из 5 прыжков она продемонстрировала. А Одинарный сейчас... Луц, Олер тройной Сальхов. Ну, есть же еще попытка, да? Можно еще переделать. Времени еще достаточно. А времени дается 2 Тройной Луц, минуты. Олер. Тройной Сальхов. Есть, переделала. Молодчина. Минутка еще. Как хватает нервов у Сергея Дудакова, не знаю на все это. Не знаю. Четверной тулуп. Еще один четверной. Ну, он тоже будет, может пойти в плюс, да. Она все-таки не упала, да. Был не очень удачный выезд. Степ-аут. Тройной флип. Еще есть флипчик. И за эти 10 секунд она еще может успеть что-то повторить. Скорее всего, только быстрее это нужно делать. Четверной тулуп с падением. Мне кажется, не успела. Надо посмотреть. Ну, я думаю, что если бы она его сделала чисто, наверное, судьи бы пошли навстречу. В пользу спортсменки? В пользу спортсмена. Все-таки там уже был и заход, понятно. Ну,
что уж там на тысячные секунды, что ли, считать, успел спортсмен выпрыгнуть или нет. Но в любом случае это не имеет значения, потому что, к сожалению, этот четверной тулуп был с падением. Поздравляем, тем не менее, Дашу с выходом в финал. Она большая молодец. И то, вот как она собралась в итоге сегодня и на полуфинал, на все свои прыжки. Травма? Да, возможно, получила травму. Сейчас видим, как хромает Даша. И морщится от боли, бедняга. Да, Вот больно она, разделилась. спортивная жизнь, дорогие друзья. Давай посмотрим, чего не хватило. Первый, замечательный наклон, то, что нужно. Тройной сальхов и потом 3 двойных акселя. Все сделано четко, размеренно. И мне понравилось, что у нее не было такой как бы суеты и каши. То есть сначала один прыжок, потом второй и третий. Все вот как-то раздельно. Но потом опять поторопилась, так же, как и в полуфинале Луц. Ее сегодня что-то подвел. Но затем переделала тройной Луц, тройной сальхов. То есть небольшой такой сброс произошел негативной энергии и сделала. Тройной флип. И вот этот финальный четверной тулуп. Подвернулась нога, да? Ой, это прям было... Нет, она прям вот на бедра упала, очень больно. Держись, держись, Дарья, держись. Вся школа Тутберидзе. Всем вам здоровья и крепости духа, и физической выносливости. Так, что идет в зачет второй каскад Луц-Сальхов как с лучшей оценкой. И здесь 48,5 баллов у нее. Ждем выступления соперниц. Тем не менее, Дарья большая молодец. Дина Хуснутдинова на льду. Тройной аксель. Еще один тройной аксель. Ойлер. Тройной сальхов. Ойлер. Еще один тройной сальхов. И двойной аксель. Все чисто, Хорошо. классно. Поработала. Также решила пойти по той же тактике. Сначала самый сложный элемент выполнила. Потом пауза отдыха. И остальные прыжочки. Тройной Луц, Ойлер, тройной сальхов. Очень близко к бортику Прямо уже прыгнула. практически на коленях у зрителей исполнялись эти прыжки. Но ничего, ничего. Небольшие плюсики получает от судей. 0,59 за Луц, Ойлер, сальхов. Но, тем не менее, она может сделать ставку на чистоту и все-таки отпрыгать это все без падений. Тройной аксель. Ой, как хорошо. Дина Хуснутдинова человек очень надежный в прыжковом плане. И этот сезон у нее, в общем-то, катит. Поэтому есть ощущение, что она должна справиться со своим прыжковым арсеналом. А вот ее соперничество с Алисой Двоеглазовой, вот это уже вопрос оценок. Попытка выполнить четверной тулуп. Что успеет сделать Дина? Тройной Ридбергер. Ридбергер. И совсем чуть-чуть времени. Нет, 3 секунды. точно не успеет. 2, 1. Попытка была неплохой. Через секунду после окончания времени это была попытка сделать четверной тулуп. Ну смотри. Что же, все в плюсовой зоне. Да. Это здорово. Да. Я говорю, это вот соревнование за первое место, видимо, будет в тонких материях оценок судейских, а не в чистоте, не в факте выполнения элемента. Второй тройной аксель. Да, недокрут мы видим на замедленных повторах. Ну, видишь, он переместился в минус у нас таким образом, этот каскад.
минус 0,60. Причем один недокрутик на одном элементе ты делаешь, и весь каскад слетает на минус. Это, конечно, при выборе тактики выступления, какие именно прыжки будешь делать, всегда помни, что ты вроде бы тулуп, да или там, ну, в данной конкретной ситуации, тройной аксель ты делаешь чисто, да, а потом где-то на Сальхове чуть-чуть не докрутил, и ку-ку. Да, ушло все в минус. Ну, посмотрим на остальные оценки. Все остальные элементы были сделаны так вот ровненько, хорошо, достаточно спокойно. Да, не очень большие плюсы, потому что и скорость не такая высокая, и высота небольшая. Ну вот аккуратненько, так все ладненько было. И все-таки первый сезон тренируется у Тутберидзе, Гауза. Переехала в Москву. Ну что ж, она получает 119 баллов и остается впереди Дарьи Садковой. Таким образом, минимум серебро у Дины Хуснутдиновой. На льду Алиса Двоеглазова. Лидер этих соревнований, спортсменка, которая уже чуть не 20 турниров не опускалась ниже второго места. Четверной тулуп. Ойлер тройной Сальхов. Очень отлично. Бодрое начало. Видишь, решила размяться на более простом каскаде. Посмотрим, на какой рекорд она пойдет дальше и что ей нужно для победы сейчас. Так вот на ходу и не посчитаешь. Четверной луц. Надо повторы посмотреть. Мне показалось, он был чуть-чуть вот с недокрутом. Посмотрим. Алиса работает. Все прыжки исполняет в той части катка. Тройной тулуп, Ойлер, тройной Сальхов. Вот тебе раз. Тройной Сальхов. Вот тебе раз. А это каскад, на котором можно потерять огромное количество баллов. И вот сейчас нужно, кстати, очень точно решить, что делать дальше. Лучше, нам кажется, сделать сейчас сольный прыжок, а каскад все-таки делать там, где ты не будешь зависеть от времени. Показывает, что нужно успокоиться. Еще есть 35 секунд. Требует поддержки. Молодец. Себе успокоиться, а публике поддержку. Да, дайте энергию, чуть-чуть осталось. Что вы такую нервную обстановку создаете на арене? Ну-ка. Тройной луц, тройной тулуп, Ойлер, тройной Сальхов, двойной аксель. И еще один двойной аксель. Ну вот вам такой каскадик. Лачина Алиса. Здорово. Очень грамотно, очень вдумчиво. Все, практически все, что запланировала, все сделала. Это вот как-то по-чемпионски, что ли? Абсолютно по-чемпионски, по-бойцовски. И в то же время, вот что мы сейчас увидели в финале. Я слышал, да, с разных сторон до начала финала, как Алису называли в том числе машина, прыжковая машина. Нет, Алиса тоже человек. Она тоже ошибается, она тоже нервничает. И этот турнир — это огромное напряжение и огромное испытание, чтобы не было никаких сомнений в том, что чемпионат России по прыжкам — это серьезнейшая конкуренция. И то, что такой серьезный приз получает победитель, это тоже не просто так. Да, все-таки нашли недокрут на четверном луце, да, и целую галку, то есть это четверть оборота. Не зря ты очки надевал перед началом трансляции. Да. Вот мы сейчас видим эмоции, потому что действительно такое падение оказалось вообще случайное. Ну, мы просто все замерли, ну, нам так хотелось, и так разволновались, да, так хотелось, чтобы все было сделано максимально чисто. Мы ждем, конечно, рекордов. А когда спортсменка демонстрирует такое качество исполнения прыжков, конечно, мы хотим больше и больше. У нее есть преимущество.
отставание небольшое. Ой, не Да. отставание, преимущество. Да, опережает своих соперников после прошлого раунда. полуфинала и четвертьфинал. Да, ведь все же оценки идут в зачет со вчерашнего дня. Посмотрим. В любом случае, весь в медалях Сергей Дудаков сегодня. Весь в медалях. Делает движение из своей программы Алиса. Ну, Алиса, кстати, шикарно работает с публикой. Я вот еще раз хочу отметить не только то, как она во время выступления всех подбадривала. Ты обратил внимание в предыдущие дни, в предыдущих раундах, она вот очень четко все жесты и отклик моментально получает от болельщиков. И 46 балла. Общий результат 127,27. И она на первом месте. Поздравляем! Победная серия продолжается. Алиса Двоеглазова, победительница чемпионата России по прыжкам 2026 года. Что тут сказать? Красиво закончился чемпионат России по прыжкам у одиночниц. Мы благодарим всех финалисток за профессионализм и, конечно, топовый уровень. И поздравляем призеров и победительницу нашего прыжкового турнира с заслуженными титулами. Вот как выглядит тройка. Дарья Садкова — бронза. Дина Хуснудинова — серебро. И золото у Алисы Двоеглазовой. Хочется узнать эмоции победительницы по горячим следам. Максим, Женя, ждем от вас эксклюзив с ледовой арены. Дорогие друзья, никуда не расходитесь, совсем скоро начнется церемония награждения, а пока что мы поговорим с нашей победительницей, с Алисой Двоеглазовой. Алиса, мы тебя поздравляем с настолько напряженной, но настолько, мне кажется, сладкой медалью. И не могу тебя не спросить, вот ты вот перед последним каскадом, который, между прочим, вначале у тебя не получился, каскад из 5 прыжков, ты попросила зрителей, прямо у тебя вот это, мне кажется, коронное движение скоро будет, тебя поддержать. Насколько вообще для тебя важны аплодисменты? Может быть, ты что-нибудь хочешь сказать нашим зрителям в зале? Хочу начать с того, что я знала, на что иду, и что будет борьба. В первую очередь с собой. И я очень благодарна залу, который поддерживал меня на каждом прыжке, на каждой попытке. Вы безумно отдали мне свою энергию на этот крайний каскад. И просто очень благодарна вам. Алиса, у тебя золотой дубль, не просто золотая медаль, и не очень даже она сладкая, она настоящая медаль, золотая. Сладкая, она шоколадная. А тут настоящая, еще и вторая. Вчера ты в соревнованиях дуэтов победила. Расскажи, что это для тебя, как ты это оцениваешь? И, может быть, Андрей Мазалев, с которым ты вчера вместе прыгала, пришел тебя сегодня поддержать или как-то, может, смс-очку отправил там со словами поддержки? Да, он написал, пожелал мне удачи. И вообще здесь на трибунах находится много моих близких и знакомых, особенно и родные тоже сидят. Я старалась об этом не думать. Просто, если комментировать именно 2 золотые медали, была задача минимум выйти в финал. И там, конечно, вот эти вот промежуток времени, полчаса у меня было подумать, на что идти. Очень много вариантов в своей голове я перебрала в случае каких-то неудач. И я рада, что мне получилось. Мы, фигуристы, привыкли, что нам, по сути, нужно напрячься 2 раза. В короткой и в произвольной. В короткой примерно на 3 минуты, в произвольной на 4. Тут же очень длинный турнир. На протяжении длительного времени нужно держать себя в тонусе. Насколько для тебя это было сложным? Или, может быть, ты просто успевала восстановиться, отдохнуть и с новыми силами выходить на лед? Каждый день и каждый раунд был для меня каким-то праздником. Вчера я думала о том, как бы не подвести своего партнера по дуэту, а сегодня
после полуфинала мне стало уже как-то чуть проще, потому что уже чувствуется усталость, и на нервы просто не хватает сил. И это тоже хорошо, но я понимала, так как я иду на сложные элементы, мне постоянно нужно держать себя в тонусе, и просто двигалась и двигалась. И вот так вот это, мне кажется, очень хороший опыт. Как ты уже сказала, что ты обдумывала, что тебе придется делать, если будут какие-то неудачи. И неудачи у тебя были, ты заставила, честно говоря, меня понервничать, твоего болельщика. И как в полуфинале, так и в финале. Ты что-то меняла или просто шла и исправляла и делала то, что задумала до этого, и то, что вы решили вместе с Сергеем Викторовичем Дудаковым? Я и успевала думать, на какой элемент мне лучше пойти в данный момент. После неудачного каскада я, конечно же, вспомнила свой старт, на котором как раз и проиграла золото из-за тройного Сальхова. Но, и посмотрев на Сергея Викторовича, он мне показал спокойно, передохни. И, конечно, энергия зала тоже мне очень помогла выполнить этот, можно сказать, победный каскад. Ну, а мы тебя поздравляем дважды и с вчерашним золотом, и с сегодняшним. Ну, а пока что мы ждем церемонии награждения. Давайте с вами вспомним лучшие моменты турнира.
Итак, кульминация. Пришло время вручить заслуженные награды тем, кто сегодня покорил высоту и наши сердца. Для проведения торжественной церемонии мы приглашаем на лед президента Федерации фигурного катания на коньках России Антона Тарилевича Сихарулидзе, а также и генерального секретаря Федерации фигурного катания на коньках России Александра Ильича Когана. Ну и, конечно же, мы приглашаем всех победителей и призеров на церемонию награждения. Наши поздравления героям дня. Начнем с бронзовых призеров парного катания. За волю к победе и мастерство чек на 250 тысяч рублей получает пара Екатерина Чикмарева и Матвей Янченков. Шаг вверх по пьедесталу. Серебряные медали и чек. Шаг вверх по пьедесталу. Серебряные медали и чек на 500 тысяч рублей. Заслуженно забирает пара Александра Байкова и Дмитрий Козловский. И, наконец, те, кто сегодня был безупречен. Золотые медали, чек на 1 миллион рублей и звание чемпионов России по прыжкам 2026 года в парном катании завоевывают Анастасия Мишина и Александр Галямов.
Переходим к награждению у мужчин. Бронза турнира и чек на 250 тысяч рублей сегодня у Глеба Лутфуллина. Серебро 500 тысяч рублей. И, конечно же, ваши аплодисменты. Владислав Дикий Джи. Золотая медаль и 1 миллион рублей. Никита Сарновский. Переходим к награждению девушек. Бронза турнира и чек на 250 тысяч рублей достается Дарье Садковой. Золото, чек на 1 миллион рублей получит совсем скоро победительница этой части турнира. А пока серебро и чек на 500 тысяч рублей. Встречайте, Дина Хуснудинова. И вот, наконец-то, чек на 1 миллион рублей. Золото у нашей чемпионки. Встречаем Алиса Двоеглазова.
А также у нас есть специальные призы за максимальные баллы, набранные при исполнении элементов в личном турнире. В парном катании награждается чеками по 250 тысяч рублей за элемент «Выброс» Александра Байкова и Дмитрий Козловский. Т-банк восхищается своим. Чеком на 250 тысяч рублей за элемент «Подкрут» награждаются Анастасия Мишина и Александр Галямов. Да, мы просим прощения вновь небольшие неточности, но как раз мы здесь для того, чтобы эти неточности исправлять. Именно за подкрут награждается Александра Байкова и Дмитрий Козловский. А вот за выброс награждается пара Анастасия Мишина и Александр Галямов. Но чеки остаются теми же. Продолжаем. В соревнованиях среди мужчин вручаются чеки. 125 тысяч рублей за элемент «Каскад» или комбинация из 2 прыжков. Владислав Дикиджи и Никита Сарновский. Так получилось, что ребята набрали абсолютно одинаковые баллы за как раз этот самый элемент. Никит Сарновский, ты где? Или уже ты на пути к починке автомобиля? Или покупке? Никита, я здесь, если что. Надо прогреть машину, подтолкнуть. Мы с тобой всегда. За элемент «Каскад» или комбинация до 3 прыжков награждается Никита Сарновский. Специальный приз за элемент «Каскад» или комбинация до 5 прыжков у Глеба Лутфулина. В соревнованиях среди женщин чек на 125 тысяч рублей вручается за элемент «Каскад» или комбинация из 2 прыжков Марии Захаровой. За элемент «Каскад» или комбинация до 3 прыжков награждается Дарья Садкова.
элемент каскад или комбинация до 5 прыжков награждается Дина Хуснудинова. И это наша финальная награда. Мы приглашаем всех участников на круг почета. Все победители 4-го чемпионата России по прыжкам определены. Спасибо всем участникам за яркие эмоции. Спасибо всем зрителям, что были с нами эти 2 дня. Уже в 4-й раз это было легендарно. С вами были Анна Щербакова, Евгения Медведева, Максим Троньков и я, Алексей Ягудин. До скорых встреч на льду!